Всем привет, ребят! Сегодня мы начинаем проходить свежачок, который вышел сегодня, 4 февраля, в Epic Games Store. Это экшен RPG Werewolf Apocalypse Earthblood. Собственно, давай-ка посмотрим настройки. Чуть-чуть потише, наверное, сделаем общак звука. Потише. Вот так. Поменяем. Будем смотреть, что за игрушка. Посмотрим, поковыряемся, определимся, что как. Давай, новая игра. Для тех, кто не хочет сосредоточиться на истории, наиболее отбалансированная сложность, испытать свои силы. Давай, нормально. Окрестности Darkest Mill. Старая Darkest Mill решительно настроена вытеснять корпорацию Enron со своей земли. Несколько недель подготовки дают плоды, у них наконец-то есть план. Ну слушай, саундтрек вроде такой прикольненький. Билд. Качиха. Вирм. Три основополагающих силы, на которых держится Гея. Вилд есть созидание, неистовое и лишенное формы. Качиха есть порядок, придающийся хаосу облик и форму. Вирм был разрушать старое, чтобы оставалось место для нового, но обезумел и стал порчей, безудержно поглощающий жадность, пороки и ненависть. Каждый день он наносит Гее раны, и человечество невольно помогает ему. Природный баланс рухнул. Вирм становился могущественнее с каждым днем, подпитываясь кровью, что текла из ран земли. Но мы, оборотни, все еще живы. Мы есть человек, зверь и дух. Мы поборники Геи и защитники Вильда. Ну, прям такая, зачин. Но я думаю, саундтрек тут будет клевый. Это, собственно, наш главный персонаж. Наверное, все уже готово. Его зовут Кахал. Единственный способ отделаться от присутствия Эдрона в регионе — убедить их в том, что здесь абсолютно нечего ловить. Людмила, излагай. Недавно мне удалось получить доступ к системе контроля нефтяного насоса. Она-то нам и нужна. Я попробую исказить полученные данные, чтобы начальство решило, что месторождение иссякло. А этого будет достаточно? Судя по внутренним файлам, попавшим мне в руки неприбыльные площадки, для них все равно, что гангреновые конечности. Скоро и от этого избавятся. Так, то есть получается, тут есть вариативность, да? Хороший план как-то чересчур плотный. Просто. Ну, давай, хороший план, не знаю. Как будем действовать, Ротко? Кто за что отвечает? Основная работа на Людмиле. Она знает, что делать. Людмила входит в здание и подключает Аву к их сети, чтобы у нас был доступ. А дальше вопрос 5 минут. А что, если что-то пойдет не так? Мне не нравится, что моя жена будет совсем одна в тылу врага. Все будет хорошо, не переживай. Мы над этим планом не одну неделю работали. Все риски просчитаны. Кахал, смотри, что-то идет не так. Мы заходим и вытаскиваем ее. Но по возможности избегаем такого развития ситуации. В одиночку ей будет проще. Все, я выхожу. Хочу до рассвета управиться. Последи за Иданой, пока меня нет, хорошо? Она в заперти совсем уже с ума сходит. Мы здесь во имя Геи, она волнуется за дочь. Не знаком лор, как бы, ну давай за имя Геи. Быть здесь у нас священный долг, и ее долг. Она должна учиться хорошо. Она подросток Кахал, будто бы сам молодым никогда не был.
Все, скоро увидимся. Care of her while I'm out. Love you. See you soon. Так, игра сохранена. Двигаемся. Допустим. Можно с ним поговорить. Не хочу даже думать о том, как мы будем завтра все это упаковывать. Аптечки, что ли? Давай-ка бумажечку читаем. Эдрон, известная на весь материк своей невероятной жадностью и сомнительными методами. Они уничтожат здесь все живое, если мы им позволим. Ну, я смотрю, графон как бы, ну, такое прям себе. Ну, я бы не сказал, что прямо выдающийся. У некоторых лицевые анимации как бы... Ава проделала отличную работу. Надо будет сказать ей об этом. Волчара сидит. Хотя у меня настройки все прям на максимум стоят. Давай. Чё у них с ёблами? Не нравится мне, что она совсем... Я не понимаю твое волнение. А не только твоя жена, но и моя сестра. Он мог бы отправить с ней меня. Он мог бы отправиться с ней Рафика. Рафик. Ну давай. Так. И мать и Даны. Я нужен ей. Я тоже об этом думал, но в одиночку ей будет куда проще. Если что-то пойдет не по плану, то я отправлю тебя, не сомневайся. Но пока мы ждем, отдохни и набери сил. Ну, по крайней мере, игра по FPS вроде нормально, как бы. Не глючит, не проседает, ничего. Графон, ну, блин, я не знаю. Пока сложно судить по одной локации, конечно. Ну, давай взаимодействуем, там с тачкой что-то можно сделать. Мы уже несколько недель торчим в этой пещере и пытаемся придумать меняемый план. Все готово? Ну да, мне ничего особо делать и не нужно. Просто нажать кнопку по сигналу Людмилы. И я не уверена, что могу нормально оказать дистанционную поддержку. Бертгамер. Меня сразу же заметят. Если к нам Бертгамер. в сеть Я полезут. тут с Луксом. Спасибо. Бертгамер. Спасибо за лайкос. Присоединяйся. Давай посмотрим, что тут у нас разрабы решили подивить сегодня. Игрушка вышла. Так, она просто нервничает, она уже сделала многое. Ну давай, сделала многое. Без тебя у нас вообще бы ничего не вышло. Если бы ты не наложила руки на их файлы, то все операции каюк. К тому же времени поднялась сеть. Верь в себя. Спасибо на добром слове, но мне хотелось бы помогать больше. А ты уже поговорил с дочерью? Еще нет, как раз иду. Так это его дочь или у того чувака с седыми волосами дочь? Пока непонятно. Про какую бабу все-таки не говорят. Давай. Ну привет. Как у тебя дела? Обычно мне, пап. Тут жутко сыро и заняться нечем. А это его дочь. Она должна учиться, пусть проявит терпение. Давай учиться. Мы здесь не потому, что хотим. Мы здесь потому, что у нас есть долг перед геей. Перед нашим Кайроном. Да, я понимаю. Но я и в Кар не могла это сделать. Тут я что-то совсем мертвый груз. Попробуй поговорить с духами, поучаствовать, почувствовать всю ту боль, что причинил им Эндрон. Это тоже важная часть жизни Гару. Я пытаюсь, но мне не получается. Ничего страшного, до первого изменения это всегда сложно сделать. К тому же твоя мать человек, и она никогда не чувствовала дух. Однажды это же не помешало ей стать прекрасным шпионом. Почему ты с мамой не пошел? Она же там совсем одна. Вдруг с ней что-то случится. Я хотел пойти, но Ротко не хочет привлекать лишнее внимание, а наша мама в этом плане большой специалист.
Rodko's Тьфу, done что this. Бродко понимал вообще. Эй, он твой дядя, и лишь он нашей стаи. Лидер нашей стаи. Ему решать, как мы будем действовать. Ни мне, ни тебе, сама знаешь. Все будет хорошо, не волнуйся, продолжай пытаться связаться с духами. Мы уже скоро уйдем. Дальше. Твою же мать. Кахал, просыпайся, Кахал, ты нам нужен. Давай, Кахал. А чувак, то есть он будет превращаться в волка, чтобы по стелсу ходить. Видимо так. Точно не знаю, но скорее всего. И в оборотня, чтобы тут всех на куски разрывать. What's happening? Пап, что случилось? Что-то с мамой? Is Mom okay? Не волнуйся, Эдди, мама очень сильная. С ней все будет хорошо. Только что приземлился вертолет Эдрона. Обстоятельства изменились. В каком смысле? Что ты имеешь в виду? Маршруты охраны поменялись. Несколько зон ушли в локдаун. В том числе и та, где Людмила. Но они не знают, что она там. Что будем делать? Сворачиваем операцию, вытаскиваем Людмилу и ждем, пока все не успокоится. Двери в ту часть комплекса, где она застряла, открываются вручную. И не с той стороны, где сейчас она. Твою же мать. Людмила добралась до терминала. Она проведет тебя к себе. Иди, верни ее. У нас мало времени, моей сестре нужна твоя помощь. Людмила, я уже иду. Никому не попадайся на глаза, я открою тебе все двери, которые смогу. Так, ну Shift это просто вот в форме человека бежать. Понято. Забираемся. Нажмите C, чтобы Кахал перешел в форму Люпус. Скорость и размер формы Люпус позволяет красться незамеченным, но Люпус не может использовать технику. Кроме того, люди реагируют на зверя, если его заметят. Так какого именно зверя? Волка не заметят? Или человека? Ну, человека-то понятно. Они, наверное, заметят, если я превращусь в оборотня. Давай. Волчара и побегаем позорно. Ага, то есть, короче, волк, он как бы еще пролезает во всякие там эти маленькие, скажем так, щелки. Я у турбины в центральной части здания. Доберись до меня, не подняв тревоги. На твоем маршруте сейчас никого не должно быть. Ездили что? Да, ну, сюда куда-то. Давай, преодолейте. Лаять. Это может быть внимание привлекать, я не знаю. Заперто. Алло. Где-то рядом должен быть терминал. Найди его и отключи заодно камеры, раз уж ты там. Нажмите E, чтобы активировать взгляд сквозь барьер. Взгляд сквозь барьер позволяет Кахалу смотреть мир духов и чувствовать угрозу, а также духов и связь с ним. Окей, это был. Наверное, сначала надо камера, да, как-то. Давай, нажимаем R. Угу. То есть до этого он комп не видел, а тут увидел. Камеру отрубаем. Дверь открываем. Комната. Дальше. Крыльется, конечно, он что-то как-то это горбатый. Нет, мужик, ты горбатый. Ладно, не включите походку. Встать с картов можно как-то? Он так и будет. Охрана, Людмила, да, здесь полно народу. Они все поменялись до представителя Эдрона. Где ты? Попробуй писать. Че он не описывает?
и чё? Вижу южный забор, он прямо передо мной, тут слишком много охраны. Меня же тут же заметят, если вылезу. А волчару не заметят, да? Южный забор, ага, поняла. Попробуй отвлечь их на пару минут, если на кого-то налетишь. Би пизда, короче, да? Он тоже точно никому ничего не расскажет. Они продали душу Эдрона, и в моем сердце нет для них жалости. Хранение, короче, в игрушке. Что ж. Тыкворез. Вечер добрый, лайкос, дружище. Привет, ты Кварец. Спасибо за лайк. Сегодня игрушка вышла. Смотрим, что за такое. Ликвидация. Один из способов расправиться с ничего не подозревающими охранниками или штатскими. При этом ярость Кахала вырастает. Чем больше ярости, тем опаснее Кринос в бою. Короче говоря, получается, ярость накапливаешь, и потом становишься оборотнем здоровенным и разъебываешь всех. Вот так. Как думаешь, в чем проблема? Даже не знаю, но чинить надо. Какой-то серьезный человек приехал. Начальство хочет что-то там сделать. Ликвидация. Я думаю, будет хватать в игрушке расчлененки, там, оторванных голов и все такое. По крайней мере, трейлер показывал так. Все спиной, да, короче, услужливо стоят. Ну, давай, потихонечку, получается. Одного, второго, третьего и четвертого. Хрусь. Так, одна штука загорелась слева. И как? Ну все, тут больше никого нет. Кстати, он может как-нибудь с картов что-то как там. Время так будет передвигаться, видимо. Так, ну там еще народу полно. Идем истреблять. Удерживайте... Что, мышь? Какую кнопку, непонятно. Чтобы извлечь арбалет, и затем нажмите, чтобы выстрелить. Арбалет еще один способ избавиться от врагов. Болтов у вас так много, и по пути придется искать новые. 3 выстрела всего. Место. Можно еще взять? А, ну все. Полно. Фок. А возьмем еще болт. Не знаю, с врагов они выпадают патроны или нет. Да, видимо, нет. Так, он еще один. Стелс, походу, тут тоже, да, как бы завсегда-то и будет. Хотя, в принципе, они, наверное, просто учат основам. Поэтому первым делом лучше стелс. Кинопредира. Вот где детонатор. Куот. Почему детонатор? Ну, короче, надо вот в этот. Вот сюда. Я на очистительной станции. Отлично. Иду туда по коридору. Тут, наверное, да, еще закрыто. Ломаем, что делать? Твою мать, за мной кто-то следит. Что это такое? Танцор черной спирали. Он... Людмила, я уже бегу. Ротко. Я слышал, к черту тихое проникновение. Иди, мы с Рафиком догоним. Блять, ну имя Рафик. Игры кончились. Давай, разъебываем всех.
И музычка как раз поехала. Так, быстрые атаки, сильные атаки, атаки в воздухе. Все понятно. Давай. Пошла мазута. Херак. Чем не слэшер? Давай. Так, и вот этого мы схватим. За башку прям. Нажмите Т, чтобы вернуться от атак. Угу. Понятно. -1. Блять, ну, стрелка бы замочить. Его можно было казнить, кстати. По приколу. Хал, я взломала систему. Будь осторожен в следующей комнате снайпер. Нажмите 1, чтобы частично исцелить форму Кринос. Исцеление в бою очень важно. Не забывайте, что на него расходуется ярость. Кинопредира. В интернете собралось много приколов с предложением код «Где детонатор?» Код из Бэтмена. Так в чем же прикол, что все смеются над этим? Где детонатор? Ну, если это уместно употреблять, тогда нажмите 2, чтобы прыгнуть на охранника. Бросок особый прием, который расходует ярость. Прыгните на охранника, чтобы убить его. Так, полечиться. Так, надо было его казнить. Нажмите курс, чтобы переключаться между мощной и быстрой стойками. Я думал, поэффективнее немножко казнь будет выглядеть. Частично исцелить форму, да, окей. Я думаю, сейчас не очень-то время исцеляться. Так, сейчас меня захерачит. Чуваки. Ха-ха, я не успел. Что-то в самом начале уже непросто. Так, 2, чтобы прыгнуть. Давай, двоечку. Хуяк. Казнить. Кинопредира. Лёша, мне утром в 5:30 че вставать на работу 12-часовую. Сейчас на часах у меня 20:08 че и 4 полторашки пива, и назревает к тебе вопрос: пить или не пить? А если пить, ну сколько и до скольки? У тебя трубка есть? Если есть трубка, то, как говорится, последнюю 8, ты уже опоздал. Если есть трубка, тогда ты надышишь к 5 утра. Если трубки нет, то можно сколько угодно бухать. Кинопредира. Русский нет вообще. Тогда можно пить сколько влезет. У нас вот трубка есть на входе и выходе. Соответственно, в начале смены 12-часовой у меня с 8 до 8. Как сколько угодно, если к 8:00 че на работу и в 5:30 че вставать, то друг. Ну, можно пить и до утра, как бы 1,5 часа поспать и бухим идти на работу. Вот и все.
Смотря еще, во-первых, какой организм. Кто-то со стакана пива улетает в очко, а кому-то и 4 полторахи будет мало. Я не знаю, сколько у тебя э, лимит, скажем так. Я вот знаю свой организм, по крайней мере. У нас смена тоже по 12 часов с 8 до 8 утра, и если ты не хочешь надышать в трубу, то последнюю 8 часов стопку водки, не знаю, пива, там последнюю 8, короче, и все, вот до утра выходит и по нулям труба показывает. Посмотри сам. Так, а двигай ты куда? Это обычная стойка, да? Кинопредира. Лёша, если бы я получал бы как 5000 рублей и была бы трубка, то позабыл о синьке пореже по часам, друг. Ну, как говорится, хочешь соответствовать, соответствуй. Ну, в плане том, то, что серебро опасно для формы Кринос. Нанесенный серебром раны снижает максимальное здоровье до конца боя. Да, как бы у нас ребята подзавязывают с частым бухлом. Если хочешь пить, то пей на отсыпном, на выходном. Ну, даже на выходном у нас вот ребята стараются уже не пить в основном, потому что уже опасно, можно надышать. Поэтому все пьют на отсыпном только после ночной смены. Выходные короткие, день-ночь, отсыпной, выходной. Поэтому вот. Как-то так. А что там, аркануть-то на него можно? Ну, давай, Кай. Это как-то вот слабовато. Я думал, тут казни будут повеселее. Давай, прыгай в него. Он так, чем-то он там долбанул, понятно. Ах ты, падла. Давай, Рот. Поактивнее, чуваки. Ага. Надо просто привыкнуть к этой механике. Как будет бенч. Делиться нечем, да? Куда двигать-то? А, все, вижу. Такая, короче, больше ярости дает, я смотрю, а? Кинопредира. Я не хотел драться, но проходя мимо магнита увидел акцию пива по 69 нефильтрованная, моя душа сдалась, взял с запасом аж 4 полторахи, хотя мог и выгребсти все по такой цене, халявы почти. Ну, у нас так многие сдаются. По банулечке. Як одну, вторую баночку, третью. Главное, вот я говорю, главное не перебарщивать. Банку 2-3 в день, знаешь, еще нормально. Я вот не любитель пива, я лучше водки попью. Водки там, что еще покрепче вот. С пива что-то не очень. У меня башка болит, было бы пиво нормально. А за хорошим пивом надо на другую часть города пердолить. Вот так частенько у нас ребята после смены прям возле автобуса слезают, сразу же в магаз по пивасику, вся. А нет, сейчас же этот какой, сейчас же с 11 магазы. Ну, есть такие магазины, где круглосуточно продают. Один такой магазин на весь город. Так, какой-то оборотень, короче, женушку его ушатал, да? Сейчас будем под рачок его хуячить.
Так, нажмите, чтобы зафиксироваться на враге. Фиксация цели помогает крупных врагов. Угу. Кинопредира. Моя душа шепчет, мол, выпей 2 полторашки, оставь 2 на после раба. Я сам обожаю водку и Сэм браток. Но иногда, увидя пиво по 69 рублей, ломается барьер. Ну, что поделать. Да, в принципе, можешь разделить. Если трубки нет, то если все лезет, то можешь 4 выпить. Я не знаю просто, какой у тебя, насколько у тебя крепкий организм насчет пивас. Некоторых наоборот, кстати, с водки быстро уносят, с пива не очень. Кого-то наоборот с пива, блядь, он стоит уже кривой, а водки может выпить ведро. Их по-разному. Так, нажмите R, чтобы запустить безумие. Когда ярости много, можно впасть в безумие. В состоянии безумия Кринус получает преимущество обеих стоек. И скорость, и силу. Однако в это время нельзя использовать особые приемы и исцеления. Когда ярости станет меньше, безумие пройдет. Давай, безумие. Попадаем. Начинаем их разъебывать. Вот так сносит, ничего. Все, труба. Давай, казним его заодно. Ебло ему вбил просто в голову. Открытая несокрушимость. Ахау. Кинопредира. 4 не буду, я же прессовщик на гидропрессу. Пиво меня слабо берет. Я воспитан водкой, и Сэмом они меня могут угомонить лишь. О, вот видишь. Я так. Я откакал, это Рафик, остановись. У меня вот только трубка, короче. У некоторых еще и давление меряет. То есть, если ты можешь не надышать, допустим, закусил чем-нибудь, каким-нибудь антиполицай сожрал, давление покажет. Давление повышенное, сразу же более точное медосвидетельственное. И дальше к медику. Там он будет решать уже, допускать тебя до работы или нет. У нас часто по давлению, короче, электрики меряются, водители обязательно, каждую смену, ежесменно. Давление, трубка. Все серьезно. Хорошо, хоть в очко пока не лазим, знаешь. На медосмотр, блять. Вашингтон, 5 лет спустя. Кинопредира. У нас труп лежит лишь до тех пор, когда тебя мастер приведет, мол, он пьян. У нас особо мастера не стараются, конечно, палить свои же. Зачем? Ну, бывает. Правда. Иногда мастера наоборот отмазывают перед медичкой. Так, представители дрона. Скоро уже должна подъехать. Говорят, им нужны люди. Пойдешь, если предложат? Эй, что за... All clear, Dusk. We're good to go. Да, чисто можем идти. Ехать. Как-то так. Я покинул лица Таркис Милл 5 лет тому назад, бросив свой Каэрн. Эдрон убил мою жену, и я почувствовал, как кривые зубы Вирма смыкаются на моей душе.
Мне пришлось бросить свою дочь, и это Кинопредел. решение было самым Пойду сложным к в моей своей жизни. морозилке вскрою свой фортокс. Ну да, давай. Red News. К другим новостям. Эдрон вступает в борьбу с глобальным потеплением. Сегодня энергетический концерн объявил о скором выпуске новейшего биотоплива. Подробности о революционной новой формуле станут известны во время торжественного открытия. This exile was my only Я стал опасен для собственной стаи, и мне пришлось идти в choice изгнание. in my pack. I often wonder if Что с ними стало? Родка, Ава, Эдди. Они не проходят и дня, чтобы я не вспоминал о них. this is the closest I've been to Но talking. за все эти 5 лет я ни разу не был так близко к Таркес Милл. Ну, зачин, в принципе, стандартный. То, что жену убили, другие оборотни, ну, неважно, короче. Кто-то убил его жену, и он будет мстить, короче. Прям, ну, сюжетных твистов пока я не наблюдаю. Мы на месте, горит. Твой выход. Убейте танцора черной спирали. How much time do we have before they know? Как быстро они заметят, что патрули перестали выходить на связь. They report in by radio. Они каждый час отчитываются по рации, но за этот час нам нужно будет добыть взрывчатку и покинуть территорию. Обсудить клиента, обсудить план. Ну, я бы сказал, тут лицевая анимация где-то, я не знаю, времен PS3, Xbox 360. Окей. Обсудить клиента, обсудить план. Ну, давай план. Let's go through the planning. Давай еще раз быстренько пробежимся по плану. You've got to swap the delivery. Тебе надо будет заменить накладную на ящике Кинопредел. дроновской взрывчатки, чтобы ее отгрузили нам, а не им. Smiles on their faces. All you've got to do is open the gate to their delivery. Главное, открой мне двери в зону огрузки. Я постараюсь отвлечь, пока ты накладные меняешь. Got it. We'll have to- Косячить нельзя. Малейшая ошибка, и тебе полетит псу под хвост. We'll have you sneak around back. Обойди сзади со стороны складов. Там охраны почти нет, и через вентиляцию. Especially if you're from the innovation box. Ага, то есть два надо послушать. А зачем клиенту взрывчатка? Штурмовики хотят взорвать фармацевтический завод Магадона. Good fucking. Магадон, значит, я их знаю, заслужили. They're the scum of the earth. Guess what? These Взрывчатка, которую мы украдем, должна была уехать в Эдрон. Насолим сразу двум паскудным корпорациям. cleanup from them is just icing on the cake. All right. Все, я пошел. Hey, before you go, Вообще как? Ты в порядке? Будто что-то не так было. stressed out back in the truck. Но он не поймет. Fine. Нет, все нормально, сосредоточимся на работе. Right. If you need Вот и славно. Будем держать связь по радио. luck, brother. Так, окей. Ставгород, нефильтрованная фая. Магадон. Я не знаю, что такое Магадон. Кинопредира. Магадон. Мегалодон. Мегагормон. Метадон. Так, ну. Издавать-то куда понятно. Погоди, вот ты говоришь, что у тебя смена в 5:30. Получается, у вас смена с 6 до 6 вечера. Правильно? Избегайте камер. Как голуби идут. Давай посмотрим, как их можно подвырубить. Ага, они, короче, красным на полу обозначаются. Давай проберемся как-то. Главное, аккуратненько это всё сделать. Пока вроде нормально. Лучей я особо не вижу. Кинопредира.
Да вставать в 5:30 ч, приводить себя в порядок в 7:10 ч, автобус мимо моего дома, а 8:00 ч работа. Ну, я встаю в 6, короче, утра, там где-то в 6:10 бывает. Пока там, допустим, позавтракаю. Потом где-то в 6:45 я выхожу. Тихо. В 6:45 выхожу и уже в 7:05 я прохожу КПП. Смену начинаю принимать, получается. Тихо. Смену начинаю принимать где-то в 7:30. Так. А и меня сейчас спалят нахер. Ну-ка. О, я спалил, да? Жути какие. Ну вот хер знает, надо было этого чувака вырубать или нет. Да. Да, значит, надо сначала было, получается, того выщелкнуть. А тут их двое. Ну, возможно, второй. Второй, наверное, уходит. То есть. То того завалим, потом другого. Кинопредира. Я раньше тоже вставал в 6:00 ч, но с моим здоровьем в плане кишечника и гемоузлов проблемы я стал вставать в 5:30 ч. Пораньше. Ну. Не у всех здоровье железное, я понимаю. Кинопредира. Пиво невкусное, бред как вода. Замути себе ерша тогда. Стопаньку туда хуяка прокинь и все. И заебумба. Тихо. Что такое-то? Камера прям за мной идет и идет. Вообще пивом голову не обманешь. Сходил бы, лучше водки взял и все. Чекушечку хлоп перед сном. И на боковую. Водка, по-моему... нет, водка так же примерно, как и пиво выходит. Ну, пиво, смотря сколько высосан тоже. Пиво, по-моему, от 3 литров выходит 18 часов. Водка выходит от 21 до 24. Но опять же, если, допустим, перед сном хлопнуть чекуху и нормально закусить, то с утра будешь как огурчик. Опять же, если позавтракать, то стопудово уже никакого перегара не будет. Работа вынуждает знать все эти вот лазейки там по поводу закусона и так далее. Когда Миша утром кровь с гемоузлов между нами говорят ... закуски мало. Надо что-то придумать, тогда видим закуски. Вот, допустим, за стоимость, сколько там, ты говоришь, 4 полторашки по 60 рублей. Как раз чекуха даже, я не знаю, что-нибудь. Тушника, банку, не знаю, рыбы можно было взять какой-нибудь. Тоже пойдет. Лимонад тоже самое попить, закусить. Закусывать водку надо хорошенько. Так, ага, я в курсе, у них сейчас замес с активистами из лямбы человеческой. Ты не суйся, лучше пока, мало ли что. Прямо это у контрапули для начала. Ну, пока охранники тупые, слепые. Далее. Там этого так ёбнем. Оп. Я вот то, что сейчас прохожу я Black Tail Innocence игрушку, там гораздо по стелсу все сложнее действуется. Тут прям пока, по крайней мере, начало игры нормально. 69 умножить на 4 это 2 булки водки из-под полы.
Ну а нахрена этой херней травиться? Лучше хорошую чекушку взять, не пережирая и уснуть. Как бы оптимально. Просто, ну, батл высасывать перед сном, как бы. Сна хорошего не будет. Надо же бахнуть для настроения, не чтобы наебениться. Наебениться это на выходном. По крайней мере, у меня так. Но я как бы это... Я перед сном не пью, как бы. Перед работой, точнее. Вообще. Только на отсыпном. То не Кинопредел. всегда, кстати. Пиво пью сейчас дешевое, как фанта, я в шоке. Такая, что ты хотел? Она, во-первых, дешево стоит, плюс скидон, как бы. Вообще не удивлен, то, что качество хреново. Да сейчас, знаешь, дорогое пиво-то возьмешь, тоже отстоит. Даже как навьешься еще. Раньше Карлсберг, Туборг было вроде неплохое пиво, там постоянно в баню брали. Кинопредира. А сейчас На вот что-то цепном вообще не я очень. бухаю жесть. Туборг, Карлсберг были раньше нормальным пивасом, а сейчас что-то вообще посос. После того, как они Балтика завод купила, пиво отстойное уже стало. Кинопредира. Пиво ставропольское. А как фанта на вкус? Порошка до хрена, потому что вот она и как фанта на вкус. Мешается всякой хуйней. Не раз замечал в полторашках, тем более, как бы такой пивас. Полторашку смотришь, а там на дне прям осадок белый. Корешу одному покажался я. Он аж сразу проблевался. Длительный, наверное. Стрел у меня полно, да? Здесь закрыт. Ну, будем в обход туда пердолить. Ярости подсоберется. Ну тут по-любому надо будет всех разъебать попозже. Как иначе? Это все тут уродливо. Они выживают за счет того, что поставляют оружие эндерам. Им особо не до дизайна. Надо обходить, да? Окейшка. Точно, я забыл, что он даже в приседе может немножко пошустрее бежать. Я в зоне отгрузки. Рядом с воротами должна быть диспетчерская. Наверное, они там открываются с пульта. Что-то вот мне вот это все геймплей, вот это вот все настроение игры какое-то, знаешь, немножко напоминает Splinter Cell, что-то такое. Конечно, не так профессионально сделан стелс, как Splinter Cell, как бы. Но тем не менее, что-то вот прям такое, знаешь, отрыжка такая есть. Так, один на другого палит. Давай вот этого вырубим. Чпок. Ну, по крайней мере, игра не подвисает, играется приятно, так что... Почему бы не помогать? Привыкнуть только к механикам боя. Блять. Почему-то он не хочет его ликвидировать иногда. Значок ликвидации есть, а прожимается. Я в зоне отгрузки. Давай, Пашу. Хотя сохраняться можно тут в любой момент. Ну, посмотрим. Кстати, навыки. Доступны очки, скорость, мощь, безумие. Ну, тут качаться будет можно хорошо. Так, чувак, ну почему ты оборачиваешь?
Что за сыка? Оп. Так, там еще два чувака, да? Я видел, как они палят. Они как-то будут расходиться. Тут тоже двое. Давай пониже спустимся, посмотрим, кого можно ёбнуть. Может они... К ним когда подходишь, может они по скрипту расходятся. Вот этого можно грохнуть. Как нет. Ну, блядь. Нажимал. Не знаю. I made it to the delivery. Флорифибер. Привет. Привет. Как дела, Флай? Рядом с воротами должна быть диспетчерская. Нет, Флорифибер. Лови лайкосик. Спасибо. Тут он, видишь, сегодня игрушка вышла в Epic Game Store, взял ее за косарь по предзаказу. Вот. Смотрим, разбираемся. Что за такое? Ну, как бы с этого чувака-то. По-моему, он не крутится особо. Иногда они просто в западло поворачиваются. Видаться. Короче, как только кнопка загорается, прям сразу же надо нажимать. Нихуя не мешкать. Тихо, тихо, тихо. Смешали, видишь, вот эти, как его, геймплейные механики. Экшен, РПГ, стелс. Не знаю, пока вроде все Флорифибер. нормально. Я посижу на стриме, но побегу ужинать. Хорошо, хорошо. Приятного аппетита. Угу. Этих надо гавриков, короче, просто обходить. Подождем, пока камера отодвинется. Пик. Туда, да? Всё, погнали. Ну, тут не надо, не обязательно прямо всех выщелкивать, так что нормально. И так сойдет. Ну, в этом плане. Извиняюсь. В этом плане игра, конечно, лояльна. Потом, возможно, будет что-то другое. Взгляд сквозь барьер. Так а нахрена? Я и так вижу, то, что тут один комп только ломать может. Ничего сложного. Dusk. Твой выход. Я их отвлеку, а ты найди объект и подмени накладную. Надо куда-то туда, да, двигать, куда тачка подъехала. За каким таким товаром? У меня списки отгрузок нету. А ты повнимательнее посмотри, чего я просто так припер себя. Думаешь, нравится мне весь день баранку крутить? Ладно, давай только осмотрю тебя сначала, а то мало ли, мне проблемы не нужны. Ага, без проблем. Нам таких не надо. Куда нам показывать? Прямо на тачку? Да нет, не на тачку. Подернем туда вот проход, наверное. Надо же просто обойти, правильно, не обязательно тут раскардаш устраивать. Давай побыстрее, чувак. Потихоньку привыкаются, конечно. Можно уже и побыстрее бегать местами. Ну, не знаю, точно пока непонятно, как она на геймпаде бы удобнее была или нет. Наверное, все-таки чуть-чуть поудобнее, раз тут есть примеси. Площадка должна быть где-то здесь, если верить плану помещения.
Если в игрушке есть примеси от битэмапа, либо слэшера, то удобнее, конечно, такие игры на геймпадах ломать. Кнопки прожимать, все такое пошустрее получается. Повороты делать. А вот я не знаю, как-то игруха вот вообще. Прям. Xbox 360, PS3. Порядок даст, я подменил накладную, пора уходить. Нет, подожди, я что-то почил. Сейчас быстро проверю. Угрозы и взгляд сквозь барьер. Взгляд сквозь барьер можно использовать для обнаружения конкретных угроз, например, серебра. Ну, давай сквозь барьер прям посмотрим. Ну и чего? Я знаю, серебро его видел или нет? Читай. Отложи пока серебряные патроны. Клиент еще не заплатил боссу. Орлов приказал ничего не делать до оплаты счета. Заказ ТТТ, серебро 30 тысяч штук, бла-бла-бла. Какие-то неизвестные цифры. Я не ошибся, серебро. Эти люди готовы сражаться с Гару. Даск, у них серебряные пули. Ты же понимаешь, что это значит? Планы изменились? Попробуй выяснить, кому они их поставляют. Потяни время. Обыщите окрестности. То есть назад надо идти. Шли назад. На человека прямоходящего он, конечно, не особо похож. Так, волчару-то как позорного превратиться? Это? Нет. Вот это. Волком. Я так не знаю, волка будут ли эти граждане хорошие палить или нет. Проверить, что ли? Солдаты волка палят? Да, палят. Тихо, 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 тихо. Если мне показывают сюда, и тут открыто, значит все элементарненько. Двигаем по канализации. Нет, это не канализация. Как вентиляция как-то. Ребят, иногда, правда, бывает такая херня. Слово вылетает. Очень... Почти закончил. Бывает, слово вылетает, забываешь, оно на языке вертится просто, ну, хотя слово элементарное, типа, вот этот, как его, арбуз, там, я не знаю, такая херня. Почему так, я не знаю. Смотрите. Вы должны были доставить боеприпасы неделю назад. Так, я понимаю, но мы по предоплате не работаем. Утро деньги, вечером пули. Так и передайте своему Воткинсу. По-моему, вы не понимаете, насколько ситуация серьезна. Я прекрасно понимаю ситуацию. На вас напали, и вы хотите отомстить. Еще я прекрасно понимаю, что вам особо не к кому обращаться, кроме нас. Боеприпасы готовы и уже ждут вас внизу, но я не могу вам их отдать, пока оплата не пройдет в полном объеме. Вы меня тоже поймете? Меня хватит, без вашей помощи обойдусь, но после рейда на Таркис Милл я обсужду ваше поведение с мистером Воткинсом. Таркис Милл? Эй. Пасть в ярость. Но надо с тобой поговорить. Кто ты? Я тебя спрашиваю, кем ты говорил, что за баба вообще? Что за нападение на Таркис Милл? Я буду вынужден, а ты попробуй. Я тебе горло вырву куда быстрее. То есть вариативность появляется. Можно ему сразу же пизделей навалять. Можно спросить про женщину, спросить про нападение. Пусть остановит ее.
Who's the woman who wanted Что за женщина и зачем ей серебряные пули? Это была майор Гранер. На Эдрон работает. Они же недавно открыли филиал Таркес Милл, и у них как бы это возникли проблемы с местными. Ко мне обычно приходят, когда проблемы требуют радикального решения. Ладно, спасибо за приятный разговор и все такое, но пора уже сворачивать балаган. Настоятельно рекомендую не рыпаться, пока я вызову охрану. Если сильно повезет, то выберешься живым и не сильно покалеченным. Давай запугаем его. Знаешь, что я делаю с такими слизнями, как ты? Сначала я ломаю им колени и выдавливаю нахрен глаза. Потом я разрываю им пузо и вытаскиваю кишки. Гирлянда хорошо получается, а они плачут и умоляют пощадить. Что самое интересное, они до самого конца надеются, что могут выжить. Что тебе нужно, долбанный ты маньяк? Я так понимаю, ты прекрасно знаешь, что происходит в Таркес Милл. И не вздумай дурачка строить, если у тебя есть. Ну, сказать-то я могу, но информация опасна. Точно нужно. Говори уже. Эдрон приобрел в Таркес Милл несколько зданий. И сделал это не ради того, чтобы у местных рабочих появились места. У них стратегия стандартная. Выкачивают все возможные ресурсы, наплевать на экологию. И если кому-то что-то не нравится, то их просто убьют, и все они долго. Мы же не в Средневековье живем, чтобы можно было просто убить кого-то. Как же СМИ? Да какие СМИ? Это же Эдрон. Ты даже не представляешь, что они могут сделать. СМИ плевать, что паре бомжей с сердцем плохо стало. Истории пишут победители, как говорится. Умри. Да ему похер, набирать. Охрана, на помощь. Туби пизда. Давай, кого разъебать? Иди сюда, сука. Готово. Остальные подтягивайтесь. Еще. Прям пачками их херачит. Готово. А, тихо. Чуть не задел. Сделал. Очко духа. Очко заработал. У вас есть одно очко духа. Таркес Милл, мой Кайрон, моя Эдана. Мне нужно вернуться. И духа, дерево навыков. Ну, понятно. Прокачка. Так. Бой. Что это такое? Кринос может делать рывок в воздухе. Кринос восстанавливает дополнительное здоровье, если активация исцеления нанесла врагам урон. Тактика. При помощи арбалета вы можете уничтожить камеры, турели и источники врагов. Блин, и то, конечно, надо. Ладно. Давай камера. Хотя. Рывок. Исцеление. Давай ускоренный метаболизм. Давайте начнем. Пойдет. Для начала. Все. Передолим. Таск. Какого хера ты творишь, какал? Мне только что пришлось уложить пару охранников, которые мне чуть пулю в башку не всадили. Возвращайся уже. Прости, у меня не было выбора. Жди меня, я выйду, и мы уедем. Жди меня, и я вернусь. Собрать. Нажмите я, чтобы сделать глоток из фляжки. Ярость какала растет каждый раз, когда он делает глоток из фляжки. Ну, я не назвал бы это фляжкой, это скорее всего какой-то пузырь, чекушка, вискаря, там, я не знаю, что-нибудь в этом роде. Он, короче, набухивается и всем пизда. Окей. Ну, бутылку подобрал. Я так понимаю, это бухло, короче, ускоряет его на набирание ярости, да? Ну, пойдем. Чик. Ну, давай.
Так, отключить камеры, ну да. Врубай. Раз. Второе. Они, в принципе, и так нормально отключаются. Чего ж нет-то? Собрать. Слишком много арбалетных болтов. О, не так. Нажмите Е, чтобы испортить источник врагов. Кахал может испортить источники подкрепления Эдрана. Если источник испорчен, враги будут тяжело ранены. Ясненько. Ладно, давайте, наверное, пойдем на перекур. 3 минутки. Не отключайтесь. Поехали продолжать. Так, испортить источник врагов. Давай. Где он находится? Вот этого дяденьку, наверное, да, сначала надо херачить. Ярость растет. Теперь кто? Диверсия. Оп, и текать. Оп, и за хату. Меня никто не видит. Можно вот этого ёбнуть. Тоже нет. Да. Не, шо мне шухариться? Мылишь или скрыться?
Распалили. Давай. Вон, пизда на. Давай по двоечкой. Прям его вырос. Короче говоря. Ну, в принципе-то неплохо то, что можно по стелсу, а можно и так, и всех разъебывать. То есть вариативность, короче говоря, событий есть. Хочешь по стелсу крадись, хочешь так разъеби всех. Ну, если стелс не получается. Ах ты падла. А, ай-яй-яй. Палят меня хулиганы. Ну, короче, тут до хера будет. То есть только нарушаешь стелс, тебя сразу же вагон народа на тебя летит. Все. Их расхерачил. Не, ну слушай, забавно. Забавно тем, то, что хочешь по стелсу, хочешь так. Кто-то хочет так и дрочить. Тут когда со стелсом возиться неохота. Берешь и разъебываешь. Опять куча надо. Мне просто надо пройти, да, туда и все. Диверсия опять. Попробуем. Попробуем. Палят. Палят. Зрение есть, но они меня не видят, да? Блять, спалили. Давай. Рубим. Еще есть кто? Давай, иди сюда. Молодой чемодан. Ебать тут народу. В принципе, они тут все вычелкиваются с одного раза вообще. Так, вот эти хлопцы со щитами чуть посложнее мочить просто. Так они тоже разъебываются на раз. Какую-нибудь потом регенерацию почнут или что-то в этом роде. Давай, двоечку. Все подло нахер. Расписали. Делимся. Все. Всю эту какую, всю локацию почти расхерачил. И так сойдет. Закрыто. Почему? Ну, короче говоря, тут волком можно было пройти, вот просто аккуратно прошмыгнуть. Не обязательно даже устраивать им диверсии. Так, надо, получается, он туда же. Да, можно через ограду долбануть его. Так. Аккуратненько. Каждого. Может быть, и мне не туда вовсе надо-то. Давай вот этого максимально народу перевалим. Если получится, то по стелсу пройдется. Не будем впадать в ярость. Ты меня не видишь. Не видишь. Вроде проскользнул.
А, ну и все, и на выход. Волчара. Все, готово. А куда мы, собственно, Таркет Милл? Кахал узнает, что могущественная корпорация Дрон готовится к нападению на его Каэрн. Страх за судьбу и стаи и своей дочери Эден пробуждает воинов Фариана положить конец изгнанию и спустя 5 долгих лет вернуться домой. Ачивочки открываются всякие. Слишком поздно. Эдрон уже здесь. Что же нам делать? Тормози, грузовик. Что там происходит? Мой дом, Даск. Ты лучше не лезь. Ага, подожди. Ротка. Ротка, они прорвались на севере. У них экзоскелеты. С ранеными разберемся позже. Сейчас нужно их остановить. Нихуя Кутузов какой. Уходи. Быстрее. А он и в оборотня одноглазого тоже превращается. Ишь ты. Так. Там. И тут, и там. Ну, какой мех здоровенный. А там чувак. Бля, это похоже на этот, какого. В Аватаре были такие. Right. Ну, добивай его, что ты, снеси ему башку, да и все. Ротка. Давай. Я не знаю, с кем мы сейчас будем мочиться. Смехом или оборотнем? Да, смехом. Со смехом. Ты об этом пожалеешь. Прям как Сигурни Уивер в этой. Он пушку подобрал. Умница. Все назад. А че они уходят? Ебаное серебро. Скажи мне, где Идана? Не переживай, Кахан. Твоя дочь на этот раз не сражалась. Кстати, маты появились в субтитрах. Как твои раны. Серебро, через пару дней полегче станет. Хорошо еще, что ты вернулся вовремя. Я всего лишь исполнил свой долг. Я думал, мы никогда не увидимся. Почему ты вернулся, Кахал? Обсудить Эдану, обсудить Таку. Ну давай Эдану. Я переживал за Эдану, потому и пришел. После того, что случилось с Рафиком, я не могу остаться. Ты же понимаешь. Ты сам знаешь, где было твое место? Рядом со мной, что бы ни случилось. Но ты предпочел уйти и бросить меня, свою дочь и свой Каэр. Ротко, скажи мне, где Идана? Она сейчас с Савой, работает в самом крупном учреждении дрона в этом регионе. После недавнего провала по-другому было никак. А он рискует жизнью Даны, что он имеет в виду? Ну давай так, первое. Ротко, ты отпустила Дану и Эдрон, мою дочь. Ты вообще помнишь, что случилось с ее матерью? Твоя дочь прирожденный полевой агент, лучший из всех, кого я знал. Мы не сможем защитить Гею, пока Эдрон существует. Твоя дочь может уничтожить его изнутри. Она не может сражаться так же, как мы, но она может сражаться иначе, уважая ее силу. Она делает очень важное дело, особенно в свете того, что их злоебучая армия разорвала нас на части.
Но даже она не сможет остановить Эдрон, когда они решат отомстить за наш прошлый набег. After our last mission, Так, ну, то есть желтым отмечается то, что уже отвечено, и... Понятно. last mission. Что ты имеешь в виду? Какой еще набег? You remember the old Помнишь заброшенную шахту неподалеку? Эдрон ее выкупил и устроил в ней тренировочный центр. turned it into a training center for their new recruits. I launched an attack to wipe Я повел нас в битву, но мы налетели на танкистку. Ты ее увидел уже. Она в экзоскелете была. Мы проиграли. Сраная танкистка. Мы уже встречались, она пыталась купить партию серебряных пуль. by silver bullets from her arms. That's where I learned she was planning. Так я и выяснил, что она хочет напасть на Каэрн. Rainer. Подчиненные зовут ее майором Граннер. Но для нас она танкистка, вожак Эдрона. Tank girl. And she leads Endron's troops with about as much grace. Their attack on the Cairn Они напали на Каэрн, это в отместку за наш рейд, on the training на их тренировочный центр. to repel them Нам удалось их отогнать, да, но это только пока. victory. Они могут вернуться в любой момент, недостатка в людях у них точно. Endron just keeps recruiting soldiers. Then we've got to go back to the Нам нужно вернуться в шахту и уничтожить их тренировочный центр, иначе Каэрн будет оставаться в безопасности. Go back. Нет, и это не обсуждается. Мы не сдвинемся с места, пока я не поправлюсь. Then we can strike. Предложить помощь, разузнать больше. Ну давай помощь. Немножко диалоги как-то затянуты. По-моему, для такой игры можно было бы их чуть короче сделать. I'll take care of that goddamn. Я пока еще не в состоянии разобраться в одиночку, Ротко. Ты и сам знаешь. No, Я запрещаю, ты больше не стая. Это моя проблема, а не твоя. it's my responsibility. And how long will it take? Твои раны заживут не сегодня и не завтра, сам понимаешь, должен. Если не вернуться, то Каэр, ну конец. Надо подумать. About it. Go pay your respects. to Сходи к Ифину, а потом возвращайся и обсудим все уже предметно. Then we'll talk about the mine. Я не знаю, по идее, если этот чувак одноглазый, ну, Кутузов, короче говоря, если он оборотень, почему у них раны не заживают? Они же должны быть... в него же серебром долбанули. Точно. Я уж позабыл. Так, ну иди сюда. Давай посмотрим, может быть, что-то надо подобрать тут секретно. Сынок, они мы убили моего сына. Lost a lot of blood. Don't know if he'll make it through the night. По-моему, что-то сынка забыли прорисовать. Это как? МРРТ Сфаи. Всем привет. МРРТ Сфаи. Лайкос. Артисвейл, привет, спасибо за лайкос. Рад видеть. Да, тут чувака явно забыли нормально прорисовать. Странно тут сделано. Ну, ладно. Читай. Ротко, с биотопливом ничего не получается. У Эдрона эксклюзивные патенты. Информация о составе держится в секрете. МРРТ Сфаи. Да согласен, труп странно выглядит. Ну да. Никто в команде Эдна ничего не знает. Нужно вытаскивать данные прямо из сервера лаборатории, но они охраняются. Эдна не может туда попасть, ее сразу раскатают. Я не могу ей помочь, нам нужно найти способ раздобыть данные. Скоро мы вернемся в Койр и все обсудим. Да, вот тут странно нарисован труп, хотя игра вот сегодня вышла, буквально 3-4 часа назад она вышла в Epic Game. Хорошо, что в принципе не по full прайсу стоит, косарься его по предзаказу. Но сейчас предзаказ закончился, и она стоит 1700, короче. Я думаю, лучше ее играть через торрент. Эти бумажурки, короче. Все понятно. Надо двигать. Эй, Кахал, рад тебя видеть. Вот она правда похожа на игрушку где-то, ну, Xbox 360 вот в то время где-то. Кайл умирает. Так-то без вопросов играется нормально, но чуваки, кто так деревья делает в 21 году? Они, блядь, пиздец пластиковые. Да и лицевая анимация, такой среднячок. Ну, единственное, пока сейчас что держит, мне нравятся битэмапы. Точнее, не битэмапы, а слэшеры. Поэтому играю. Good to see you made it through okay.
Просто с тобой все в порядке. No small part to you. Это во многом твоя заслуга. Спасибо, что вернулся. Lambda mankind really Лямда человеческая тоже очень помогла. Нам, повезло, что они на нашей стороне. Короче говоря, погнали. Илья погнали. Пасканный. Привет, Леха. Не Здорово, Леха. придирайся. Ну, почему бы не придраться? Я за нее деньги заплатил. Я бы, наверное, больше молчал, если бы я ее на торренте скачал. А тут, ну, блядь, чуваки, 2021 год. Я такой папоротник видел, блядь, по-моему, в Far Cry 1. Примерно так. Это, знаешь, это, наверное... Илья Пасканный. Вредный. Это, наверное, знаешь, это, ну, не AAA проект далеко. Это, как там, до Илья Пасканный. 2А проект, короче. Давай, что это за... Долгие годы я не чуял твоего присутствия, воин гей. Гей, блядь. Гей, почему не землю называют гея? Это, наверное, может какая-то кельтская мифология, хуй знает. Давно меня так не называли. Твой Каэр нуждается в помощи, Вильд нуждается в защите. Пожиратель душ пришел, чтобы затолкнуть нас в свою пасть, и победа его близка. То есть сидит гнездо со здоровенным вот таким вот глазом на картах, вещает тебе то, что ты, говорит, избранный. У скверны много имен и много ликов, но суть ее остается прежней, и спасти нас от нее можешь только ты. Как обычно. Помоги нам сражаться. Ну, как обычно, вот эта вот херня с Нео, там, ты избранный, ты лучше всех, там, ебаный в рот. Кожаный мяч. Ты должен всем помочь и всех одолеть. Пусть продолжает знать больше. Ну, пусть продолжает. Спросить про Идану, не переоценивать. Он переоценивает меня. Ну, давай про Идану. Я ищу свою дочь, ты ее не видел? Я спросил у Ясеня, где моя любимая? Эдана надежный друг, защитница природы. Откинь страх, если боишься за нее. Она, как и ты, защищает геев, как может. Не беспокойся. По одному пути идете, и дороги ваши неизбежно пересекутся. Ну, в принципе, хорошо, я считаю, то, что игра линейная, тут нету хотя бы открытого мира и крафта. Тогда вообще была бы жопа полная. Да. Коридор, короче говоря, игрушка. Тебе нужны будут новые силы. Угу. Ты что, наделит меня? Я помогу тебе. Ну, стандартная херня, сейчас он клизматрон вкатит, короче, с этим, блядь, со суперспособностями, и все будет ништяк, только качать. Спасибо тебе, Ефен. Во время путешествия вы можете найти заблудших духов. Они могут сделать вас сильнее. Ну, может побыстрее чуть-чуть говорить. Гнездо. Вещай резче. И вот еще что. Многие твои собратья приняли смерть в нашей священной войне. Помоги мне похоронить их. Кто-то погиб в Каэрне, кто-то в окрестных землях. Будет значительно проще найти их в Умбре. Покой их души, чтобы они нашли дорогу к Вильду, не попав в Тени и Вирма. Тенета. Тенета. Вирма. Я уже забыл, что такое Вильма, там туда-сюда, там вначале самом говорили, что к чему относится, что есть земля, что есть разрушающая землю.
Вот, похуй. I will if I can. Я делаю все, что смогу, однако же моя главная цель — тренировочный центр Эдерона. Сокруши легионы Вирма, но не забывая о своих братьях. Так понимаю, легионы Вирма — это солдаты обычные, и все, которые типа портят природу. Гея нуждается в тебе. Гея говорит, в тебе нуждается. Давай, очко духа На распределим. привыкай. Всем привет. Привет, Нобревыга. Тури-то-тури, дух битвы. Делайте рывок в воздухе. Скорость. Вы можете зарычать в форме клина, сбивая окружающих врагов с ног. На обрыв игры. Свежачик подъехал. Да, игра вышла буквально часа 4 назад. Может 5, где-то так. Безумие, мощь. Кринос бросается вперед, разрывая все на своем пути. Что-то я знаю, что качать. Что важно? Быстрые стойки. Кринос, безумие, ярость. Давай этот качать. И так сойдет. Я думаю, тут очки будут раздавать нормально, так что не надо будет, я думаю, всю игру прям точно прокачиваться по одной строгой ветке. Надеюсь, я Ротко передумал. Церис, ну как? Она же осталась позади и позаботилась о ранах других. Что это такое? Это меч короля Артура. Людмила, я плохо умею писать, но мне нужно поговорить с тобой. Тебя нет уже несколько месяцев. Кахал ушел вслед за тобой, бросив стаю. Я говорил ему остаться, говорил, что его... Апля супер лайк апля, смайлик. Спасибо. Илья Пасканный. Снайп убери. Я всегда так делаю. Ну, тут из боевого оружия дальнобойного тут только арбалет. Сорян, будет снайперка, я возьму. Специально для тебя. Rodko must have written this when he lost his sister. Ротко написал это письмо, когда его сестра умерла. Как мне, наверх просто? Ну, давай. Наверх так, вверх. И явно не сюда. Ой, какие текстуры халтурные, а. Ебаной. А чё, он застрял? Не, нормально. Прокатил. По-моему, волк пошустрее бежит, да, все-таки? Там сейчас тут неделя будем бегать туда-сюда, деревьями разговаривать. А как-то... Лежит он такой, барин, бля. I went to see Fen. Я видел и Фена, он совсем ослаб. Прошу тебя, Ротко, позволь мне теперь помочь с этим тренировочным центром. Let me deal with this training center. Илья Пасканный. Почему Заметил. это тебя... Смотри, обещал. Почему тебя это волнует, Кахал? Когда нас не было рядом, ты быстро про нас забыл. Что ты снова хочешь в стае? Я хочу помочь стае, помочь и Дане. Но оставаться ты не планируешь? Already given into Я уже поддался ярости и убил своего Ротко. Я не могу больше рисковать. take the risk of Ну, да, и, короче, да, если я обещал, я найду, если снайперку, я, естественно, ее возьму и буду всех не только по стелсу валить, но еще и на расстоянии снайперкой. Хуяк-хуяк и все. Пока вот только когти и немножко три стрелы дается, больше ничего. Но я не думаю, что будет какой-то прогресс в этом плане. it again. Я уже подался ярости. Ты знаешь, что с тобой не согласен. Nonetheless, Но мы скорбим по одним людям, так что я приму твою помощь. so I'll accept your help. Тренировочный центр дрона разузнать больше. Да, я не хочу я больше разузнавать. Давай тренировочный What can центр. you tell me about Расскажи мне про этот тренировочный центр. Ava managed to get a hold Ава of была... Prince to help us. добыла нам план шахты, чтобы мы могли спланировать атаку. Site's weak point is У них проблемы с энергосбережением, не было времени довести его до ума. Это самое слабое место комплекса. Блин, ну как тут долго диалоги идут. Все системы запитываются от пропанового баллона, как обычно и бывает в шахтах. Стало быть, если я его взорву, вся шахта обвалится и похоронит под собой тренировочный центр. I am indeed. Все так, и твой приятель передал мне взрывчатку, которую вы украли. Dusk is here. Даск здесь?
Да, явился прямо перед нападением. А с другими людьми не беспокойся. Ask the humans to look after him. We've still got a problem. Но есть проблема, ты не знаешь плана, а я ранен и не могу пойти с тобой. Too injured to go with Ну, как обычно. Принеси, подай, иди нахуй, не мешай. Да, я помню то, что в субботу на работу надо идти. О, Илья Пасканный. Удачного стрима. В субботу на работу не забудь выйти. to guide you. Should do the я, говорит, буду руководить на расстоянии, вот и славно будем держать связь. explosives and go. Бери взрывчатку и иди. Удачи тебе, брат. Удачи тебе, брат. Брат за брата. И говорит, брат, я ранен, брат. Должен мне помочь. Вот взрывчатка. Спасибо тебе, друг мой. Исеките аванпост тренировочного центра. Я так понимаю, что меня сейчас будут учить взрывчатку кидать, да? Каждый раз, когда меня учат кидать взрывчатку. Иди же, отважный Фианна, и береги себя. Че это, волк? А че он черный? Он черный. Ни глаз, ни башки нормально. Его забыли нарисовать, что ли? Чувака. Башка в землю провалилась. Шикарно вообще. Второй, по-моему, наоборот, над землей лежит. Не, ну графоний вообще скопыт. Просто охуевший. А вот этого волка нормально прорисовали. Шерсть, зубы, глаза. О. И этот вроде... О, нормально, короче. Ты отходишь подальше, он нарисован. Ближе волк черный. Як серый. Як черный. Молоко, кофе, молоко, кофе. Пиздос. Прямо, да? Они сейчас набирают новобранцев. Может, мне тоже к ним пойти? Пошли, че. Ну, я хоть не это. На убой-то не иду. Кстати, интересно, если он с высоты прыгнет, его сильно распидорасит или нет? Или надо обходить? А, прыгай. Похуй дым вообще. Зона Хамид. В некоторых местах Кахал может ходить незамеченным в форме Хамид. То есть, почему-то солдаты те полили, а в этих, ну, сейчас солдаты палить не будут, да? У волка ноги провалились. Тряпочку. Это мы делаем. Дорогое у них оборудование, наверное. Да уж, конечно, дробовики с голографическими прицелами. Таких даже в армии пока нет. Че у них подозрения? Тебе, блядь, что надо? В смысле, почему они меня спалили? Я же типа в этом в форме Хамид, как написано было. Ну ладно, разъебем тогда все. Быстрее будет. Да, тут народу понабежало. Пошли на. Да? Ну вот и все. Чик-брык, все расхерачились. Не, ну, текстурки, конечно, у игрухи веселые. Double A проект, короче говоря. Ну, давай, давай. Это пизда. Ну, бошки им сносить гораздо веселее, чем по стелсу идти. Пилимся. Готово. Есть кого? А.
Пожалуйста. Разъебывать, как говорится, не хочу. Чпок, хватаем и казним. Вот, подозрительно, он за голову как-то держит. У него голова, получается, находится где-то в кисти, короче, вот здесь. Давай, нападай. Спокойно. Баста, карапузик. Тут мне в данный момент, получается, в этой сцене не дали вообще выбора. Просто ты заходишь, тебе сразу же пиздец. Думаю, что тут прям будет жесткая вариативность там. Типа ты не прошел этим, как он не прошел оборотнем, а прошел человеком, там, значит, другая у тебя концовка. Может быть, конечно, есть там 2-3 концовки, но я не думаю, что это все на все влияет. Возможно, ответы какие-то будут влиять. Но РПГ же все-таки. А че они сразу агрятся на меня? Ладно, будем расхерачивать. Все, давай, сядь сюда. Давай. Чпок. Да, не мешало бы, конечно, похилиться. Ай-яй-яй. Вы заебали, куда меня? Давай-ка, похилимся. Все, последний, недобитый. Все, баста, карапузики. Они с радостью продали бы свои души Эдрану и Вирму. В моем сердце нет места жалости к ним. Рядом с комнатой ожидания должна быть диспетчерская. Видишь ее? Там внутри должен быть компьютер и 2 шахты. Попробуй открыть дверь и отключить с компьютера связь с внешним миром. Они даже не поймут, что происходит. Тут надо в волчалу позорно превратиться. Двигать, брат, сюда. Здрасте. О, пузырек. Один бахнем. На всякий. Чпок. Иди возьмем. Че добру пропадает? Бухло нынче просто так не валяется. Дверь открываем. Лифт. Наверное, надо было вызвать. Давай, игрулька сохранена. Очко опять духа дали. Очко. Давай что-нибудь качнем. Да-да-да-да. Это вот что такое? Ликвидация еще сильнее увеличивает ярость. Время замедляется, когда вы целитесь из арбалета. В форме люпус совсем просто смотреть сквозь барьеры и видеть духов. Вы получаете дополнительную ячейку ярости. Возможно, это полезная штука. Вы можете зарычать в форме крина, сбивая окружающих врагов с ног. В состоянии безумия Кринос практически неуязвим к попыткам прервать его атаку. В безумии вы начинаете автоматически восстанавливать здоровье. Ну давай, да, давай здоровье. Подкачивать будем всего потихонечку, но начало выборочно. Я так понимаю, сейчас стелс, раз он на карты автоматически садится, значит будет стелс. Ну или по крайней мере закос под него. А почему лифт пустой? Где все новобранцы? Пойду узнаю, что происходит. Можно просто впасть в ярость и всех замочить. Народу будет больше. Больше по стелсу. Давай-ка, волком. На мягких лапках, как говорится. Так.
Ну, я бы не сказал, что они прям жестко так палят все. Флорифибер. Кстати, Кстати, что? Флорифибер. Резкий переход от старой игры к новой. Флорифибер. Даже необычно. Они меня спалили, короче. В смысле резкий переход от старой игры к новой? То, что типа я стримил этот, как вам, Манханта, теперь новая игра, ну, не знаю. Если ты об этом, то тут визуал этой игры, по-моему, Карабокса 360-го, третьей плойки выше. Так что она фактически старая, я думаю. Это год примерно 13-11, где-то так. Флорифибер. Да. Я думаю, то, что, в принципе, от Манханта она чуть-чуть отошла только лет на 5 визуально. Че он не встает? Флорифибер. Эх, Хотя, да, казалось бы, игрушка вышла только сегодня. Где графоний? Вся фигня, да? Ну, не знаю, в принципе, играется она нормально, так что. Такой чисто битэмапчик. Как битэмапчик этот. Слышал? Слышал с помощью стелса. Флорифибер. Мощный волчок. Да. Относительно как бы мочит он неплохо. Возьми ублюдка. Волчара позорный неплохо бьется. Я думаю, сейчас пока могут просто сопливые. Так. Меня сейчас ебанут. Еще подхил. Флорифибер. Необычно видит слэшер со стелсом. Слэшер со стелсом. Ну да, да, в принципе. Обычно мешает в основном как бы попрыгушки, то есть платформер со стелсом. Тут ты. Слэшер с платформером мешает. Ну типа Devil May Cry, там еще что-то. Тут вот стелс. То есть хочешь, можешь по стелсу их разъебать. Хочешь, можешь потихонечку. Ну, в смысле, превратиться в оборотни, дать всем пиздюлей. Вариативность, короче, такая, ну, условная вариативность. Тренировочная площадка. Колдун ТВ. Привет, бро. Намного опоздал. Здорово, ну, на час. Почти на час опоздал. Даже подожди, на 2. На 2 часа. Да ничего страшного. Присаживайся. Так что, если будете, ребята, хотеть в эту игрушку поиграть, то подождите торренты, короче. Дайте бабки. Причем, что странно, ее запилили только в Epic Game. Этой игрушки в Steam нету. То есть, Колдун ТВ. А во многовато. Долго еще стримить будешь? ну, где-то до без 15-11, я думаю, так. То есть, в Epic Game Store, как бы, игрушка только в данный момент сейчас продается. В Steam ее, видимо, либо вообще ее не будет там, в Steam, либо она эксклюзивом, как бы, останется, либо ее попозже только перенесут в Steam. Но, по-моему, она достойна конкретно только торрента. Поскачать, короче, пройти, знаешь, так чисто побаловаться. Играется она вполне нормально, как бы, но что это вот за 2021 году такой графон? Такими лицевыми анимациями. Поэтому, ребят, не тратьте деньги, короче, лишний раз. Хотя, в принципе, так-то, если разобраться, то Флорифибер. Да,
Выглядит не впечатляюще, но идея прикольная. Ну да, забавно как бы то, что, во-первых, про оборотней игр немного. Есть до хрена там, где ты вампиром всех мочишь. Окей. Но про оборотней маловато таких игр. Тут ты можешь, хочешь у волка, где-то что-то там по стелсу проходить, хочешь, чуваком ползи, всех урубай. Ну, как обычно, тут враги тупые, кривые, глухие. То есть игра, ну, как бы по стелсу прям тебя не давит. То есть вариативность, вот в этом нормально, то что это ништяк, то что вариативность как бы есть. Хочешь в этого в оборотня превращайся и просто разъебай всех. Хочешь так, просто на брюхе ползай, короче, всех потихоньку, блядь, вырубай. Идея неплохая, да, визуал, конечно, ну, видимо, какая-то незнакомая, может быть, непопулярная студия разрабатывала. Денег, видимо, на это как, ну, бюджет был не очень большой, поэтому они по-быстренькому ее так, знаешь, реализовали идею, чтобы потом, может быть, если игра окупится, что-нибудь пиздатое залепить. Как вариант, конечно. Идея имеет место быть. Я думаю, нет сейчас смысла диверсию устраивать. Я их и так завалю. Страшного в этом нет. Че, он снизу, он сверху там ёбнусь. Диалоги бы я вот тут чуть-чуть покороче бы сделал. Ну, прям вот это вот. Какая-то а-ля вариативность, там, выбрать одно из двух вариантов, как бы, ну зачем? И немножко вот сократил бы их, они такие, знаешь, ватные, блин. Чуть-чуть бы поменьше. Второй спалил. Ладно. Давайте всех сюда. Пока тебя, короче, палят, начинается как бы стандартный битэмап. Битэмап. Все сегодня, блядь, про битэмап это, блядь. Начинается слэшер стандарт. Башкой его от стенку. Нормально. Это мы делаем. Короче, чуваков под щитами надо вот типа в ярости их мочить. Эх. Пока бьют, суки. Да, не ёбный ты тебя. Похилимся. Отлично. Вот как бы и все. Можно было просто вот не париться там. Их не пытаться вырубить по стелсу, а тупо первого попавшегося врага спалиться и нахер замочить его. И такое, ну, пузырек. Давай вкепаем. Ок. Я походу не сюда. Тонны лута нету, опять же, вот как в слэшере стандартно. Бежишь себе спокойненько по коридорчику. Ну-ка давай, вот. Там показывали то, что вот чуваки в таких билетах вроде как особо волков не палят. Так, ну, можно вообще просто поверху пройтись и все. Но я думаю, если я на луч попадусь, в любом случае волк спалится. Волка же ничего не говорилось. Да я неправильно, да? Видимо, стелсовая вариация. Да. Давай мужиком пробежим. Там, где волчара не пройдет, пройдет мужик лысый. Кстати. Яй. Палят. Палят жестко. Ай, короче. Давай. Что-то не очень выходит стелс пока. Ой, они тут народу собралось. Падла, все равно попал. Я вот даже не знаю, чем мне больше нравится. Стелс игры или слэшеры.
как бы и тот жанр неплох. Вполне как бы имеет место на существование. Тихо, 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 ты что творите? Хилис. Он махнулся. А я вот нет. Я так понимаю, очки ярости за казнь больше дает. Ладно. Ничего страшного. Что опять? I see the tank. У них все компы на одно на одно лицо вообще. Придется пройти что-то через медицинский дверь какой-то. Понятно. И кнопки лифта тоже у всех везде одинаковые. They're injecting Вот something копирку. into this Новобранцы делают какие-то уколы. Ага, мы в курсе. От них на километр воняет вирмом. Уже которую неделю пытаемся понять, что именно им вкалывают. Быстрее никак. Молчание до YouTube. Добрый вечер, я диспетчер. Здорово, Сань. Открыть, наверное, не получится. Давай в волчару позорного превратимся. Так пройдем. Когда там новобранцы будут готовы к бою? Месяца через 2. Меньше их на вакцину. Это была хорошая реакция. Опрокинул да вот в ту дверь, да? Пидаса. Хуяк. Одного утащили. Ну, повырубаем, попробуем. Может быть, тут стелс получится. По стелсу. Не все же тут мясо устраивать, да? Этого можно ебануть. Ебануть, так сказать. О, здрасте. Нет, спалится. Этот спалит. Интересно, как они, кстати, на трупы своих коллег реагируют. Можно, по-моему, вообще вон там пройти. Тихо, тихо. А нет. Жакулируют они, короче говоря. Тихо, тихо. Отсидимся. Я понимаю, он приходит на... Какого хера? Ищут, блядь, суки, меня. Ты смотри, какие, а. Вредные пиздюки. Как долго у них их будет отпускать? Вот этого поиска. Ну, стандартный искусственный интеллект, так сказать. Значит, просто обойдут, пока меня не спалят. Да, давай. Превращаемся и мочим. Опять столбца не получилось. Стопудово, зато больше очков дают. Чем они палят? Дробовиков, что ли? А вот килов, наверное, кнопку я бы поставил немножко в другую сторону. Неудобно до единицы на клаве тянуться. Ты не хочешь его ёбнуть? Нет. Чувак в упор долбанул. Он только сообразил то, что... Что-то не получается у меня стелсом проходить. Больше на этот, как у нас даже похож. Значит, вакцина как-то связана с вирусом. Пока что это просто предположение. А вас с Даной пытается выяснить больше. Давай сейчас до контрольной точки доползем и пойдем на перекур. 3 минутки. Как обычно.
Пока что-то никаких камер особо я не вижу. Бахнем. Коньячку, так сказать. Ну что? Учебное подразделение 28, тренировка 7. Последняя инъекция, сделанная за день на тренировке, принесла свои плоды. Заметен значительный рост физических способностей. В ложном документе содержатся данные биометрии, анализа крови до и после сессии. Скорее всего, как это обычно бывает в подобных игрушках, делают подобных оборотней, что-нибудь в этом роде. Здесь полно серебра, аж нос чесался. Похоже, ты вооруженный, баллон должен быть где-то ниже. Ладно, давайте пойдем на перекур, не отключайтесь, сейчас подойдем. Предъявы. Ларри Кибер друг вожу. Поехали дальше. Диверсия, да? Диверсия. Ну, сейчас будет качественный замес. Сейчас очередным мехом. Ну что, пожизненно будем с мехами драться? Давай. Ладно, он еще топом ебашит. Сейчас мы его выебем. Ух ты. Дерненько. Готов. Следующий. Кричит заведующий. Это так пушечное мясо. Я думаю, еще один мех должен быть. Не все ж так просто.
Был я его казнить. Ладно. I hate exos. Ненавижу экзо. Давай что-нибудь качнем. Дикая сила. Форма Клинос получает дополнительное здоровье, активация. Выбрасывает назад. А что, не хватает, что ли? Нет, хватает. Окей, это был. I made it to the propane tank. Я у баллона. There's a soldier guarding it. Его охраняет солдат. Monster that Он чудовище, не человек, просто груда мышц. stacked on muscles. Элита, стало быть. Сначала придется как-то с ним разобраться. Где он, груда мышцы? Что-то я не вижу. Ах, я знаю, пойти, что ли, всех просто расхерачить. Все равно, мне кажется, бою быть. Можно так открыть, да, короче, а можно через волка пробраться. Ну, давай попробуем волком. Все-таки у меня не угасает надежда немножко постелсить тут. У нас тут чужак на территории, мы все перекрыли, не уйдет гад. Всем смотреть в оба. Откуда я выбрался? Ты же есть только в профиль. Прячемся. Допустим. Обратно в человека и... Как тут пройти-то, блядь? Тихо, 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 тихо. Походу меня спалили, да? Да, камера спалила. Я не могу? Нет. Разъебать я ее не могу, поэтому мочим всех остальных. Тоби пизда. Прыжка, ничего, такой удар. Валим. Киллы. Кому-то подонку, блядь, один удар остался, что-то я пропустил это дело. Давайте всех сюда. Всех под нож. Кстати, он почему-то иногда прыгает на них, прям туда летит, врагу, а иногда просто в них кидает и все. Какую-то херню. Ну, именно так, я не знаю. Ложить. Вот сюда. The explosives are Все, заряжено. Пора уходить. Прям диверсант. Чистой воды. Давай. Все, текаем просто, да? Волком он чуть-чуть побыстрее бежит. Собака сутула. Наблюв игры. Он еще и в оборотня превращается. У оборотня, волка и просто человек. Волк для того, чтобы стелсом херачить. Ну, по стелсу можно и человеком, и волком проходить, а оборотнем просто их разъебываешь и все. Ну, пока что-то по стелсу у меня не выходит, меня в основном палятся. Не наверх, да? Куда? Ну, давай пройдем. Просто, наверное, на луч не попадаться и к лифту подойти. Вот так. Блять, меня другие палят. Твою мать. Давай. Кинопредел.
в игры, короче, Underworld. Underworld, ну да. Другой мир, вся херня. Там же вампиры против оборотней. Ну, тут, кстати, про вампиров ничего не сказано вообще. Казним подонка. Меня чем-то заразились. Это фиолетовый весь. А, это просто впасть в безумие. Давай впадаем в безумие. И все, и туби пизда. А на как раз ехал гандошем. И на предел. Вампиры там были ложки в фильме, кроме первообращенных. Ложки. Думаю, что за ложки? Ложки. Я, кстати, другой мир смотрел только первую часть, когда там бородатом. Я уже смутно помню о чем. Потом пытался как бы пересматривать, вторую часть запускал. Первую что-то как-то вот не цепляется совсем. Может быть, Кейт Бескинсейл уже не та. Я не знаю. Это вентиляция, по которой можно было типа по стелсу, да, пробираться сюда. Видимо, в этой игре стелс это не мое, да? Так а что, мне наверх надо куда-то идти? И наверх. А, ну да, точно, клик тоже надо было. Я, наверное, уже просто в Хитмана устал стелсить, короче, и поэтому битэмап не повредит. Наблю игры. Привет, Серега. Так, двери мы открываем. Камеры вырубаем. Ну, в принципе, сейчас уже поздно камеры вырубать. Я все равно уже там их на куски порвал давно. Это за ноут. Сообщение, Наблю ТТТ. игры. Кинопредира вампиров не хватает. Big bastards. Ну, вообще, по идее, насколько я прочитал насчет этой игры, она вроде как относится ко вселенной Masquerade. Ну, вампир за Masquerade Bloodlines. Это типа какая-то ответвление, короче, от этой игрушки. Если кто помнит, она была, ну, популярна довольно-таки в 2000-х где-то годах, в 2003-м, по-моему, она. Сейчас даже некоторые ребята, один человек, на которого я подписан, стримит вот эту классику Masquerade Bloodlines. Пишите склад, только не геройствуйте. Тревога, тревога. Первая жертва подошла. Блять, этот спалил. А он не успел, короче, Кинопредира. передать. Вторая часть о пробуждении Маркуса Перворожденного, который рвется пробудить своего брата Супероборотня, но всему есть свой каюк. Не получилось у Маркуса воплотить мечту всем Хана и брату ему. А третья часть, наверное, там уже совсем, да, труба испортилась. Первая, это, по-моему, была еще более-менее смотрибельная. Потом, скорее всего, они, как обычно, начали выдавливать сюжет из пальца. Кстати, вообще, сколько частей у нас этого, блядь, другого мира вообще в целом вышло? Трупы валяются, народ ходит, всем похер. Так, меня спалили опять. Они сейчас будут ходить, пока меня не найдут. И опять начнется, короче, слэшер. Подожди-ка. Ну куда ж ты в сторону? Кинопредира. Третья часть — это предыстория зарождения войны оборотней и вампиров среднего века. Так.
Меня как обычно спалили. Давайте всех сюда. Я так понимаю, ты все части, да, другого мира пересмотрел уже? Тебе по роду деятельности приходится, наверное, да? Тогда такой вопрос. Какой самый, ну, допустим, можешь назвать 3 лучших фильма по вселенной, ну, вообще, про вампиров? Кинопредира. 6 частей, все, да, я такой породу. 6 частей, ёбнулся. Там, наверное, блядь, вообще черт ногу сломит в этих повествованиях. What's the latest on the program? Flamethrower X is just good testing. Just got the green light. Good. Keep it up. Мне просто в лифт надо, короче, да? Будет он закрыт. Надо, значит, ком какой-то хакнуть. Тын-тын-тын. Кинопредира. Чем дальше, тем сильнее бред режиссера. Ну, так оно всегда было. Любую взять франшизу, чем больше частей, тем хуже. Ну, начинается трешак всякий. Ну, типа, Обитель зла, еще что-нибудь в этом роде. Там, Джейсон, допустим, Пятница 13 тоже. Там Джейсон в космосе вообще. Либриконы там в космосе. Это полный трешак, блин, когда был. В принципе, Либрикон-то и так на самом-то деле к трешовым фильмам больше относится. Этого болванчика хлопнем. А комп у нас где вообще? Тут же по-любому должен быть комп. Там, вот там мех стоит. Диверсию, да, какую-то можно сделать. Ну, допустим. Что-то диверсия дает. Я не думаю, что он что-то отключает. Все равно ток по проводам лежит. Блядь. Его можно было, кстати, ебнуть. Ебнуть его можно было, так сказать. В принципе, что мешает? Тихо, тихо, иди-ка сюда. Чпок. Просто карапузики. Ну, он показывает на лифт, но этот лифт закрыт. Давай вот эту херню сломаем. Второй какой-то щиток хлопнул. Зачем это надо, пока непонятно. Ну, ладно. Что это он подозревает тут? Ой, хера. Они видели типа щитки, короче, сломанные. Мехи поперли тоже. Да, сейчас меня испалят, короче. Ой, да пошли его в жопу, короче. Я старался. Я старался поставить их, но увы. Давайте. Всех сюда. И ученых под нож. Кинопредира. Про вампиров фильмы, которые норм друг. ХМ тяжелый вопрос Дракула 1992. Интервью с вампиром. Другой мир первый. От заката до рассвета еще вроде. А далее Есть еще просто фильм называется просто «Вампиры» с Джейсоном Вудсом. Вполне неплох. По-моему, он где-то 98-го, 96-го где-то года.
Валят и валят. Его две части фильма этого «Вампиры». Было две части, во второй части Джон Бон Джови снимался. Но фильм провалился в прокате, короче. Особо там его не смотрели. Первая часть вполне неплохая, как фильм о вампирах. Дракула Брэма Стокера с Гарри Олдманом, это, конечно, это вещь. Буквально таки на днях его, кстати, пересматривал. Все, теперь лифт открыт. Кинопредира. Вампиры 1998 год провалика, ну да, сойдет. Да, тоже бывает, пересматриваю, не знаю, где-нибудь раз в 2-3 года. По идее, по-тихому надо было вот как-то сюда добраться, включить комп и прошмыгнуть в лифт. Всё. Окей. Нет, так нет, как говорится. Давай наверх. А так что-то вот про вампиров что-то как-то вот не Кинопредира. могу больше ничего такого Маргулис вспомнить. Ченнель, когда пересмотришь мои киноляпы на фильм «Дракула» 1992 год. Ну, не знаю, может быть, даже сегодня. Почему бы нет? Посмотрим, что ты там наковырял. Я иногда просто так как бы смотрю. То есть, ну, не по просьбе чьей-то, а так смотрю киноляпы. Довольно-таки Кинопредира. интересная вещь. Лайк. Так, не надо к этому компу, короче говоря, да, аккуратненько подобраться. Твою мать. Чего же вы все палите постоянно? Ну, опять придет. А, нет, смотри-ка. Постелся. Да хуй там постелся. Кстати, не помню, сколько ты примерно киногрехов в Дракуле насчитал. Ну так, чисто, тупо любопытно, какая цифра. Чуваки просто в двери материализуются. На твою мать, вы чё? Кинопредира. Там есть ляпы. Но фильм шедевр. Будет время, посмотри у меня его. А, гляну сегодня вечерком. Ага, то есть теперь, короче, два здоровенных хлопца на меня нападают. Пешки. И, кстати, вот книга по Брэму Стокеру, по которому, собственно, и снимался фильм «Дракула», мне книга меньше зашла, чем фильмак даже. Она что написана в этом стиле дневника. Да твою мать, вы надолбали, чего вы меня кромсаете-то? Вот утырки. Так, один удар остался. Захерачили меня. Что-то когда два здоровенных этих ублюдка Колдун вместе. ТВ. Бро, а как тебе игрушка Conan Exile? Кинопредира. Маргулис Ченнель, например, у Джонатана налокотник от ударов палится на локтях, красивый ляп. Conan XL. Ну, я у тебя так немного ее посмотрел насчет этого. Ты же ее проходил, я же не путаю. Ну, немножко не моя, не совсем прямо любитель РПГшек. Скучновато мне немножко в них играть.
Джонатана Налокотник от ударов палица на ногте. Красивый ляп. Ну да. Иногда вещи очевидные, просто люди забывают убрать с кадра. Вот они сейчас опять же спалят меня. Ну, тут же идут смотреть. Все? Не видят? Давай подождем. Мне все-таки интересно, как долго они будут прямо в стрессовом состоянии, чтобы угомониться. Блять. Опять замес начинается. Флорифида. Кинопридиров О, мне писал. Флорифида. Я просто не следил за стримом. Колдун ТВ. Ты прошел там свободный мир, я бы на серваке поиграл, но нет команды, зашел разок, они всем серваком ловили, сам понимаешь, много не наиграл. Кинопридира. А как уберешь налокотник, если боишься, что Киану Ривз не ушиб локоть об камни? Твердый знак. Там свободный мир на серваке поиграл, но нет команды. Зашел разок, и они всем серваком ловили, сам понимаешь, много не наиграл. Ну, какие-то игры, знаешь, удобно играть на по сети, а какие-то не очень. Я сейчас смотрел, кстати, про Conan Exile, там какие-то гайды были, встречались мне в ленте. Видимо, то, что я заходил, видимо, на твои стримы и смотрел Conan Exile, YouTube распознал это так, то, что я как бы интересуюсь этой темой, и поэтому, ну, мне это в предложку, то, что там мне попадались, бывало, гайды и так Флорифида далее. просто мой друг, оставайся другом, бро. Так, а как ты уберешь налокотник, если боишься, что Киану Ривз не ушиб локоть об камни? Ну, можно его спрятать под одежду, почему бы нет? Либо его замаскировать как подтелесный цвет, тоже вариант. Никому не видно будет. Главное, аккуратненько это как бы, ну, сделать, чтобы незаметно было, скажем так. Есть же куча налокотников, там, которые не прямо вот весь сустав закрывают, а которые делят его, допустим, напополам. Тоже не ударится, уже лучше. Хотя, в принципе, 92-й год, там, может быть, не так был грим хорошо развит. Хотя, по идее, Гарри Олдмана шикарно загримировали. Я думаю, если бы постарались, они просто забыли, наверное, про это посмотреть. Упустили во время монтажа. Такое бывает. Кинопридира. Маргулис Чемнель не получилось у них, я пропалил это. Ну, видишь. Не могу точно, братцы, говорить то, что прямо чуваки прям жестко лоханулись. Киноряды везде были. Блин. Я вот через щит пробить не могу эту полоту. Пошел ты нахер, козел. А второго прям нормально покоцал. Давай, руби. Уже лучше. Все вроде уработал. Добиваем. Так, подох. По духа дали целое. Прямо куда-нибудь захерачим его. Везде по 2 требуют. Камеры, турели. Точненько. Да давай так начнем. Может быть, хоть после этого, блядь, получится по стелсу хоть что-то проходить, я не знаю. The
Ventilation system's down. Вентиляторы отключены. Не. Флорифибер. Фыр-фыр. Кинопредира. Сейчас я делаю киноляпы фильма «Аладдин» это я видел. 2019 год, и блин, на «Аладдине» заметны наколенники, ну Ямая, как так палиться можно, а ведь все ради вас это еще. Ну, фильм вообще, по идее, мне кажется, Аладдин это такое, знаешь, просто вот тяп-ляп, быстро-быстро сделать на коленке-то. Я думаю, вот это, про это Аладдин. Думаю, там, наверное, фильм, блядь, из ляпов состоит. Кстати, я не смотрел Аладдина. Head down. Так. Баба вернулась куда-то там, короче. Обратно домой. Сейчас как долбанет. Я уже забыл то, что я взрывчатку-то заложил. Лес штата Вашингтон. Калаху удается уничтожить место тренировок Эдена. Но это лишь первый шаг на пути к освобождению родных земель из-под гнета корпораций. Понятно. Кинопредира. В «Аладдине» ляпов немало. Не смотрел «Аладдин» Лёша. Тогда зачем я монтирую ляпы? Ну, вообще я бы... Флорифибер. Мощный взрыв. Вообще я бы, на самом деле, я бы предпочел сначала фильм посмотреть, а потом, допустим, увидеть по нему ляпы. То есть, что я не увидел. Потому что я, когда просматриваю фильм, как бы, я тоже, ну, обращаю внимание на подобную херню. Там несостыковка сюжета, какая-нибудь там, не знаю, пятно, блядь, крови у одного с одной стороны, потом хлоп в другом кадре с другой стороны. Я это тоже вижу, как бы, и тоже обсуждаем, так сказать, со своей насчет этого плана. Вот, поэтому стараюсь тоже, как бы, ну, не в YouTube формате, но тем не менее поискать ляпы, как бы. А вот, ну, прежде чем смотреть ляпы, я всегда стараюсь посмотреть фильм, как бы. Иногда смотрю там трэш-обзоры каких-нибудь там беспонтовых ужастиков, типа кролик, убивающий членом, там, ну, всякая дичь вот это вот, то, что иногда выходит партиями, там, по 2-3 части, короче. Типа там «Операция Мертвый снег», ну, это фильм трэшаки, короче, категории Б. Вот. Так что, ну, зато свободно, как бы, ну, я, в принципе, я много фильмов смотрел за всю свою жизнь, как бы, поэтому киноляпов тоже, получается, смотрел до хрена. Иногда удивляешься, блядь, прямо вот не замечено, а вот в слоумо, как бы, это все очень хорошо видно. Ну, это тебе лучше знать. Ну, мы сначала фильм посмотрим, а потом уже и другое обсуждаем. Кинопредира. Маргулис Чинель со своей лучше обсуждать другое на диване, а не ляпы. Да-да. Можно все делать одновременно даже. Как говорится, и рыбку съесть, и на люстре покататься. Кинопредира. Я ищу в слоумо и скажу молодец. Ну, я видел, ты вчера видос выкладывал, то, что ты пользуешься слоумо. Я смотрел этот видос, там насчет чувака, насчет рекламы, то, что ты выкладывал. Я просто, ну, не без комментариев, без лайков, просто посмотрел, так сказать, добавил тебе время просмотра. Ну, без этого, без обозначений, короче. Типа, чувак, лайкосик, там, туда-сюда. Иногда на работе, как бы, ну, время есть свободное. Если связь позволяет, Кинопредира. интернет, то я включаю. Вчера видос был, а более Ребят. меня отшили даже за деньги. Ну, да, я помню, то, что о чем видос, как бы. Не то чтобы отшили, вообще, как бы, я думаю, то, что тебе, чувак, не стоит рекламу покупать. Потому что, ну, заплатишь ты 3000, придут к тебе 150 человек на сутки, на двое, а они ж потом идут.
если им не нравится. Да, какой-то там... Они же подписаны на тот канал, который их будет рекламировать. И ты этому каналу платишь бабло. Он выполняет свою работу, рекламирует твой канал. Они заходят, подписываются, а-ля, короче говоря, чувак, мы с тобой. И через сутки их просто не будет. Ты деньги, получается, профукал. И аудитории не получил. Поэтому пускай лучше сами подписываются, знаешь. Не торопись просто прямо вот, чтобы завтра-послезавтра у тебя стопудово косарь подписчиков был. Это пройдет время там и все такое. Но, кстати, я могу сказать точно то, что взаимные подписки, они очень мешают продвижению контента и продвижению рекомендованных YouTube алгоритмов. Кинопредира. Спасибо, Лёша. Молодец. Лучше сейчас играй, не отвлекайся на меня. Ну, а почему бы не поговорить? Просто чтобы адекватно как бы мысль выразить, можно и приостановиться, ничего страшного с игрой не произойдет. Как бы живые люди важнее, чем игрушка. Поэтому я куча раз слышал то, что ребята платят Google рекламе, там мне один чел писал то, что он Google рекламе, короче говоря, забашлял, по-моему, 2700 или 3 с чем-то он туда денег вкинул. Там по количеству кликов у тебя с этой суммы снимают, он, ну, типа кошелька такого заводишь, как бы. Один клик одного пользователя, допустим, стоит 10 копеек. И вот он, допустим, хлоп, этот Google поиск, короче, выбросил на тысячную аудиторию. В течение 10 минут эти бабки сожрали. Подписалось 50 человек. Через 2 суток отписалось ровно столько же. Так что не нужно тратить бабки насчет этого. Никакая реклама, пиар, взаимоподписки все равно тебе аудиторию никогда нормально не наберет. Я вот уже где-то Кинопредира. месяца 4 Просто не делаю молодец, никаких. знай это и правильно движешься. Помни это. Просто, ну, как бы, никогда нормальную аудиторию не наберешь. Я вот взаимные подписки уже где-то месяца 4 или 5 не делаю, потому что, ну, это бред. Люди заходят, ставят лайки, как бы, а видео не смотрят. Ну, смысл от них какой? Цифра просто на главной странице канала. Толку. Окей, но будет у меня на 1 лайк больше. Эти лайки можно купить, как бы, что тоже YouTube расценивает как, ну, короче говоря, незаконная накрутка. Комментарии, взаимные подписки, лайки взаимные, это все еще YouTube может расцениваться как накрутка. И, соответственно, со временем, как бы, это может сказаться и на монетизации, и на любой другой херне. Можно страйк получить или бан. Просто за то, что ты, допустим, спамил одно и то же предложение, там типа лайк в поддержку, там, сюда. Отправляешь 20 каналам, тебе хлоп нахуй, страйк и все. За спам. Твой канал просто признают как спам каналом и все. Так что надо с этим делом лучше аккуратненько. Так, богиня-мать самая древняя, могущественная из всех духов. Одни легенды говорят, что Гея родила триаду, другие, что богиня-мать сама родилась от этих 3 сущностей. В космологии Гару Гея представляет не только Землю, но и всю Вселенную, пронизывающую ее жизнь и силу. Гару – воины Геи в большей степени, чем любые другие существа. Они, созданы богиней-матерью, ведут вечную войну за Гею против Вирма и его прислужников. Я вот сейчас каналы, которые ко мне заходят, либо заходят неделю назад, допустим, которые не смотрят видео. Это очень легко, кстати, найти. Смотрел твой взаимоподписчик, смотрел твое видео или нет, это очень легко проследить по комментарию, когда был оставлен комментарий. И этот, как вам, линейная диаграмма, короче, там вот где графики в аналитике есть. Можно посмотреть, сколько он часов, минут посмотрел, вплоть до 10-15 секунд, по-моему, вот такой разбег, как бы, когда он фиксируется, то что, допустим, сегодня один товарищ зашел, поставил лайко, сказал фулка, просмотр, вся херня, я захожу в аналитику, он посмотрел 12 секунд меня. Я ему авансом, я его поддержал, включил его видос, авансом посмотрел его видео 25 минут. Если будет продолжение, то я просто удалю его канал и все.
Как бы на его место можно всегда как бы найти другую взаимную подписку, которая будет меня поддерживать. Но Кинопредира. соль Лучшая игра Ютуба моей не в души, этом. моей юности, которую сейчас играет Алина Плей. Эта игра проклея, я на ней вырос, как и кайф, игра на всю жизнь в моем сердце. Old notes from Ava, before she created Lambda Mankind. Что за Алина Плей? Не знаю такого. Кахал. Ты же знаешь, я ненавижу, когда мои вещи трогают без спроса. That's an impressive Впечатляющее оборудование. Оно хоть как-то позволяет кучке активистов сражаться с глобальной корпорацией. haven't changed much, have Это совсем не изменилось. Разве что морщин прибавилось. Это вот по тёлке вообще не видно, то, что у нее морщины. А вот когда такой видел нашу встречу. Но я очень ей рада. Слышала, что ты в шахте устроил. Да, она. Cahal? Кахал. Вам наверняка найдется о чем поговорить. Пойду солнечные батареи проверим. Увидимся еще. Donna, Как ты, Дана? Ты так раз выросла. It's not worth trying Можешь не интересоваться мной, Кахал, особенно после того, как ты бросил меня 5 лет назад. abandoning me for 5 years. Я понимаю, она не понимает. Кинопредира. Я понимаю. Лёша, я подписался к людям игровым каналам, было 546 подписчиков, и тут же они резко пропали, теперь 532 подписчика, я в шоке, друг. А это не они даже сами отписались. Тебя YouTube уже, скажем так, пристально за тобой, за твоим каналом наблюдает. Он увидел то, что у тебя есть взаимные подписки, и теперь их будет отписывать. У меня каждый день отписывают по 1-2 человека, хотя я уже взаимки 4 месяца не делаю. Он видит то, что взаимная подписка оформлена, подписчик к тебе не заходит, тебя не смотрит, и он автоматически удаляет, как мертвую душу, его подписку от твоего канала. Поэтому все твои взаимки в основном снесутся, останутся только те, кто тебя смотрит. И остальных YouTube удалит. Смотрят тебя, должны тебя смотреть от 3 минут и выше. Наблю в игры. YouTube скидывает. YouTube удаляет автоматически. But dealing with the fact that you Так еще и мой отец просто взял, отказался со мной жить. that left a scar. You were so focused on Ты бы был так занят тем, что считал правильным, но даже не подумал, каково будет мне. Еще YouTube, возможно, подольше поддержит взаимных подписчиков, которые заходят, там лайки ставят, но не просматривают видео. Меньше там 3 минут, меньше 5 или 10. Я точно не знаю, у них, возможно, варьируется время просмотра, потому что разные источники говорят по-разному. Кто-то говорит, что надо от 3 минут посмотреть видео хотя бы, чтобы тебя не отписали. Он, возможно, не сразу отпишет, не через день. Он может отписать через месяц, этот канал, допустим. Через сутки, через месяц. У меня бывало за сутки, у меня съебывали по 40 каналов. По 20, по 30. Сейчас стабильно отписывают по 1, по 2, вот так вот. Каждый день. Так что взаимные подписки это не выход, если вы друг друга не заходите, не смотрите хотя бы там час, полчаса. Я вот открываю вкладку и смотрю любой другой видос, если даже мне не интересно, то, что там происходит у товарища на стриме. Либо я своими делами занят, еще что-то. Я открываю на вкладке YouTube, у меня там работает по 2-3 вкладки одновременно. Кинопредира. Играч Ливи Баркера после Сундинг, это наша юность. Вспомни эту с игру и канал Мамплейс Норм, зайди и смотри нашу игру, нашу юность, вспомни, игра кайф. Но я видел только, кстати, у меня комп появился довольно-таки поздно. Я видел игры, геймплей Кинопредира. Лив Баркер, о чем ты Канал говоришь? Мама Плейс. I don't blame you if you hold it against Я понимаю, почему ты злишься, но мое решение было me. правильным. Stand by my choice. I spent those 5 Я years. провел эти 5 лет, пытаясь снова стать собой. Даже если ты бы была рядом, ты бы меня не узнала. Ты бы все равно осталась одна. and you'd have been just as old. I was in no state to Я не смог бы позаботиться о тебе, ненормально тебя воспитать. Stop, Cahal.
Давай свернем этот разговор, Кахал. Я сейчас не в настроении семейные проблемы обсуждать. Эндрон выпотрошил наш Каирн. Я потеряла друзей, дорогих друзей. Я не хочу и не могу думать ни о чем, кроме мести. Rodko told me you and Abe Ротко сказал, что во время атаки ты была на Эндроне вместе с Авой. Да, у меня получилось внедриться на бурильную станцию, и у меня теперь есть доступ к секретной информации. Так победить Эндрон будет проще всего, развалить его изнутри. Я вот не понимаю, дочка тоже оборотень. Но отец, по-моему, чуть-чуть моложе дочери выглядит. Ладно. Она не понимает опасности, обсудить бурильную станцию, разузнать больше, спросить ее про план. Ну давай про план. И как ты планируешь это сделать? Мы с Авой и Ротко выяснили, что Эдрон пичкает своих новобранцев какой-то дрянью. Она делает их. Yeah, I saw him. Да, я видел результат своими глазами. Они изменяются после укола. Начинают вонять вирмом. Makes them stink. Не только. Впервые оказавшись в Эндроне, я попыталась понять, что они делают с биотопливом. Анализ показал, что одна молекула зашифрована, и ни у одного сотрудника нет доступа к этому шифру. Та же самая молекула используется в вакцине, которую они вкалывают своим солдатам. И еще один раз она встречается в протоколе «Кровь Земли». Кстати, вот я еще вспомнил то, что насчет взаимных подписок. Те подписки, ну, люди, которые заходят, посмотрели твой видос 3 секунды, 5 секунд, 10 секунд. Это, короче говоря, херово еще влияет на канал тем, то, что YouTube считает то, что отписки, ну, точнее, подписанные люди, и, ну, это называется удержание аудитории. А если удержание аудитории 10 минут, допустим, 10 секунд вместо часа или 10 минут, это уже очень херово влияет на показания канала. И, соответственно, он такие видосы не рекомендует, соответственно, как и канал. Поэтому, чем выше удержание аудитории, это прямо пропорционально, короче. Чем выше удержание аудитории, тем больше будет рекомендовать YouTube твой канал на общую массу. Так что подумайте насчет этого, насчет того, то, что когда ты заходишь, человеку лайк ставишь и его видос не смотришь, буквально 10 секунд, то ты ему медвежью услугу оказываешь. Так, обсудить «Кровь Земли», обсудить молекулу. Давай. Кинопредира. Леша, не вини отца, прошу, может были причины на это, ... Я ничем не лучше твоего отца, ведь ни детей, ни плетей, живу один, и если брошу своего возможного ребенка, значит какие-то ситуации веские, всякое бывает. Потом сойдем информацию, мы будем грозить на скандал, нам придется свернуть, прокинем весь Эндрон одним ударом. Пока что нам, правда, не удается расшифровать их данные. Почему вы вернулись? Рассказать Ротко, что застряли, и объяснить ему план наших дальнейших действий. Да, я прочитал письмо от Авы. Чем я могу помочь? Об этом лучше Аву спроси. Они с Ротко будут решать, что делать дальше. All right. Check in. Хорошо, сначала обсужи планы с ней, потом загляну к Ротко. Ты не знаешь, где ее искать? У солнечных панелей. Если хочешь еще со мной поболтать, то я буду с остальными. Я им нужна. Так, не веди отца, прошу, может быть, были причины на это. Я ничем не лучше твоего отца, ведь не плетень. Живу один, если брошу твоего. Так к чему это кинопредира? Не совсем понятен. Понятен твой посыл комментария твоего. К чему бы это? Как толерантненько, да? Лысая черная женщина. Как все прошло, я решила не мешать вам с Эданой. Вряд ли ей было нелегко принять твое появление. Давай сказать честно. Она злится, что я оставил ее одну. И ты вот этом ее видишь. Быть подростком и без того хреново. Да сейчас смерть Людмилы, твой побег. На нее все разом навалилось. Ну ты же не просто так ушел, тебе нужно было подумать, разобраться в себе. That's what I tried to tell her. Вот я ей то же самое сказал.
Я ей об этом все эти 5 лет говорю, но она все равно жутко без себя страдала. Со временем она отойдет. The Donna told me about Дана рассказала про ваш план с бурильной станцией. Да, как оказалось, скрыть их шифр практически невозможно. so she said. Угу, когда она упомянула. Я что-то не совсем понимаю, зачем они прививают вот эту вот историю сюда, приписывают насчет дочери и чувака. Чему бы это вообще? Тут же они говорят уже про взрывчатку, там, про диверсию. Кинопредира. Мне сказал про отца коммент вслух плохой, или это было связано с игрою? Это субтитры игры. Я иногда, ну, так получается, то, что субтитры идут как раз в перерывах между того, то, что я разговариваю. Поэтому так получилось. Тут видишь же по сюжетке, то, что чувак лысый, у него дочка, он ее что-то там просрал на 5 лет. Она говорит, не вини отца, там что-то такое. Ну, в общем, я вообще не понимаю, зачем они эту историю вплетают с дочерью, если ему нужно спасти там свой род оборотней, хрен знает. Просто что напрямую добыть ключи с сервера в лаборатории, но там, я думаю, наверняка поймает, если она попробует туда пробраться, а я отсюда тоже не могу устроить какую-либо масштабную диверсию. Коротко, вряд ли бы в восторге от плана, а лямбда человеческая, разузнать больше. Ну давай так. Что Ротко обо всем этом думает? Сначала он был очень против, но потом все просчитал и дал нам зеленый свет. Sounds like you've got Что ты думаешь делать? Нужно как-то отвлечь службу безопасности чем-то серьезным. Например, взорвать очистительную станцию. Но для этого нам нужно будет как-нибудь проникнуть на территорию, которая защищена электрическим забором и доброй сотной Блин, камер. Лёша, а я думал об отце своем на полном серьезе. Нет, ты ошибся. Я личную жизнь стараюсь не вдаваться, если люди этого не просят. the power to their То есть это полностью уничтожит их оборону, а они об этом даже не знают. Именно поэтому после уже можно будет обсуждать дальнейшие действия. Кинопредира. Принял, говорил с Графика Ротко. писец. Посмотрим, кого он этого хочет отравить. Да, графика тут, конечно. Это 2010 год где-то так. О, ты можешь, спасибо, я потеряла близких друзей во время атаки и хотела побыть одна. Конечно, не переживай. Да, графика тут вот 2010 год где-то так. Вот такой среднячок. Думаю, игра, знаешь, так чисто пройти и забыть, короче. Куда идти там? Ну, раз уж я ее взял за косарь, то жаба задушит, но я ее пройду, блядь. Точнее, вернее, чтобы жаба не задушила как раз. Придется поломать. Опять этот Кутузов. Ну что, поговорил с дочерью. Кинопредира. Маргулис Чемнель, не забудь об Дракула 1992 год, посмотреть не забудь. Да, я помню. Я помню. Посмотрим. После стрима, пока что-нибудь жую, запущу ролик твой. Она на меня злится, когда она объяснила мне план, разузнать больше. Ну, давай, она на меня злится. Ты понимаешь, до сих пор существует напряжение. Ну да, ты ей время дал сукнуться. Ты вернулся на КР напали. Слишком много событий. Ava said the same thing. Алла мне то же самое сказала. Ну, будем ждать. Навлю в игры. Всем удачи. Пойду тоже что ли начинать. Plan to get their hands on the encrypted data У тебя стрим, что ли? besides laboratory. Давай, счастливо, хорошего стрима. Чем больше я думаю, тем больше мне нравится мысль об уничтожении дрона изнутри. Мы можем прогнать их отсюда. Да, они просто продолжат где-нибудь в другом месте. Так не пойдет. Кинопредира. Маргулис Чемнель, только водку с подругой и спайс не жуй. Ни разу я спайс не пробовал. А так поведешь ты. Будешь на постоянной связи с Авой и Даной и поможешь им забраться в сеть на дамбе. Gave me the rundown. Ава мне все объяснила, но если нас заметят, то ситуация быстро выйдет из-под контроля. Да, малейшее подозрение в нарушении безопасности, и танкиста будет тут же, как тут. Пока ты будешь внутри, я придумаю какой-нибудь отвлекающий маневр, чтобы оттянуть их охрану на себя.
Even if someone Даже если тебя заметят и танкистка явится, она никогда не догадается, зачем ты приходил на самом деле. Good. You can Можешь на меня рассчитывать. excellent. Вот и славно, декан будет ждать тебя у дамбы. Он передаст ретрансляторы, чтобы мы могли подключиться их к сети. Access to England's network. Ну, диалоги тут правда что-то, блин, очень затянуты. There's still a long way to go. But life's picking up again, Karen. With Milla, I hope you can see this, wherever you are. Думаю, надо, наверное, дождаться сохранения, да заканчивать стрим. А на сегодня все. Посмотрим, где тут можно аркануть, чтобы пошибче добраться. Ну, высота чувака не парит, короче. Понял. А ты? Опять заунывные диалоги. All right. You must be Declan. You with Langdon Кинопредира. Зато Спайс пробывали от Риедесы, Харконнины и Фремены. И ордосы еще. Ордосы тоже хуячили Спайс. Они там все, вся планета сидела на Спайсе. Именно Алла про нее рассказывала. Ага, спасибо. Мне сказали, у тебя должны быть какие-то ретрансляторы для машин на даме. А, вот, держи. Ну, что-нибудь еще? О, да ничего не надо. Все готово. Пока ты не ушел, у меня есть небольшая просьба. У Дамби работает одна женщина с высоким уровнем допуска и данными об Кинопредира. объектах. Ах, красава. Да, я смотрел Дэвида Линча, Дюну. Ждем, когда выйдет собственный ремейк. Дэвид Линч вообще, кстати, я считаю, в каких-то фильмах гениальный режиссер, а в каких-то, ну, такое себе. Некоторые фильмы Линча до сих пор разбирают критики. Там философствовать можно до без конца. Зовут Виктория Вогт. Она обладает жизненно важной информацией. Для меня главное защитить Каэрн, но я попробую, если время будет. Спасибо, удачи, Кахал. Пересеките аванпост дамбы. Ладно, наверное, на этом будем закругляться на сегодня. Всем, ребят, спасибо за просмотр. Большое спасибо за просмотр. За поддержку. Спасибо за лайкосы. Кто не подписывался на канал, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем отвечу. Всем пока.